사랑과 은혜가 풍성하신 거룩하신 하나님 아버지 Святой 감사합니다. Бог Отец, полный любви и благодати, мы воздаем Тебе благодарение. 저희를 구속하시고 천국의 소망 가운데 살게 하심을 감사합니다. Благодарим, Господь, за то, что Ты искупил нас и даешь нам жить, наповая на Царство Небесное. 또한 교회 가운데 참여케 하시고 진리의 말씀을 따라 살게 하심을 Также 감사합니다. благодарим, что сделал нас причастниками Церкви, и чтобы мы жили в соответствии со Словом истины. 오늘도 저희들 한 자리에 모아주셔서 감사합니다. Также сегодня благодарим, что собрал нас всех в одном месте. 주님의 말씀과 교제를 통해서 날마다 새로운 마음과 새 힘으로 살아가도록 인도하여 Веди нас, 주시옵소서. Господь, чтобы через общение, через Слово Твое мы обретали новое сердце и новую силу. 오늘 함께하지 못한 형제 자매들 어느 곳에 있든지 주님의 교회와 주님의 말씀을 생각나게 하여 주시옵소서. Где бы ни были сегодня наши братья и сестры по разным причинам, Господь, дай им также помнить о Слове Твоем, Боже, о Церкви Своей. 흩어져 있는 교회 가운데도 함께 하셔서 그들에게도 필요한 말씀으로 채워 주시옵소서. Просим пребывать также с церквями, расположен в разных местах, наполняй их также Словом Твоим. 오늘 이 시간 주 성령께서 온전히 주장하여 주시옵소서. Просим, чтобы Ты, Господь, полностью контролировал сегодняшний день Духом Святым. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수 그리스도의 이름으로 И во имя 기도드립니다. искупившего нас и воскресшего нашего Господа Иисуса Христа возносим эту молитву. 아멘. Аминь. 예, 누가복음 8장 찾겠습니다. Давайте откроем Евангелие от Луки, глава 8. 누가복음 8장 26절부터 С 26 стиха по 39절까지입니다. 39, страница 73. С 26 по 39 стихи. 예, 같이 읽어보겠습니다. Давайте вместе читать. «И приплыли в страну Гадаринскую, лежащую против Галилеи. Когда же вышел он на берег, встретил его один человек из города, одержимый бесами с давнего времени, и в одежду не одевавшийся, и живший не в доме, а в гробах. Он, увидев Иисуса, вскричал, пал перед ним и громким голосом сказал: «Что тебе до меня, Иисус, Сын Бога Всевышнего? Умоляю тебя, не мучь меня». Ибо Иисус повелел нечистому духу выйти из сего человека, потому что он долгое время мучил его, так что его связывали цепями и узами, сберегая его, но он разрывал узы и был гоним бесом в пустыне. Иисус спросил его: «Как тебе имя?» Он сказал: «Легион», потому что много бесов вошло в него, и они просили Иисуса, чтобы не повелел им идти в бездну. Тут же на горе паслось большое стадо свиней, и бесы просили его, чтобы позволил им войти в них. Он позволил им. Бесы, выйдя из человека, вошли в свиней, и бросилось стадо с крутизны в озеро и потонуло. Пастухи, видя происшедшее, побежали и рассказали в городе и в селениях, и вышли видеть происшедшее. И, придя к Иисусу, нашли человека, из которого вышли бесы, сидящего у ног Иисуса, одетого и в здравом уме, и ужаснулись. Видевшие же рассказали им, как исцелился бесновавшийся. И просил его весь народ Гадаринский, окрестности, удалиться от них, потому что они объяты были великим страхом. Он вошел в лодку и возвратился. Человек же, из которого вышли бесы, просил его, чтобы быть с ним. Но Иисус отпустил его, сказав: «Возвратись в дом твой и расскажи, что сотворил тебе Бог». Он пошел и проповедовал по всему городу, что сотворил ему Иисус. 예, 오늘 읽은 이 본문으로 오늘과 다음 주일 두 번 설교하려고 생각합니다. Я планирую 2 проповеди вам прочитать на основе вот этого сегодняшнего прочитанного основного текста. 예수님께서 귀신을 쫓아내고 멸하시는 능력을 보여주셨습니다. Иисус показал свою силу, да, как Он изгоняет бесов, как Он действительно способен погубить и душу, и тело. 이 사건을 통해서 예수님께서는 자신이 하나님의 아들 그리스도이심을 드러내신 겁니다. Через данное событие Иисус показывает, что Он является Сыном Божьим. 사람일 뿐만 아니라 하나님이심을 드러낸 겁니다. То есть Он показывает, что Он не только человек, но и есть сам Бог.
또 한 가지는 귀신을 쫓아냈을 때 성경에 분명한 그 말씀이 있는데 Также, когда он изгонял беса, в Библии есть четко определенное слово при этом. 마태복음 여기 잡아두시고 Оставьте закладку здесь от Матфея. 마태복음 12장 12, 28절입니다. от Матфея 12, 28, страница 14. 12 глава от Матфея, 28 стих. «Если же я Духом Божиим изгоняю бесов, то, конечно, достигло до вас Царствие Божие». 예수님께서 귀신을 쫓아내는 일을 행하신 것의 목적이 분명하지요. И тут видно четкая цель, ведь надо, для чего Иисус вот это изгонял бесов. 보이지 않는 하나님의 나라가 이미 임했다는 것을 가시적으로 보여준 사건입니다. То есть через это событие он видимым образом показал, что Царство Божие, оно уже пришло. 예수님께서 우리에게 회개하고 복음을 믿으라고 요구하신 이유는 Одной из причин, почему Господь требовал от нас, чтобы мы покаялись и уверовали в 여러 Евангелие, 가지 이유가 있겠지만은 конечно, есть разные 그 중에 причины, 중요한 한 가지는 하나님의 나라가 가까이 임했기 때문입니다. но одна из важных причин является то, что уже Царство Божие приблизилось. 결국 인간의 문제는 하나님 나라에 들어가느냐 들어가지 못하느냐의 문제인 겁니다. В итоге проблема человека, это войдет он в Царство Божие или не войдет в это 그래서 Царство. 귀신을 쫓아내심으로써 하나님의 나라가 임했다는 것을 눈에 보이는 모습으로 드러내신 거예요. То есть, изгоняя вот этих бесов, он видимым образом показал, что Царство Божие пришло уже. 오늘은 본문을 통해서 귀신이 하는 일이 무엇이고 귀신의 운명이 어떠한가 하는 것을 생각해 보려고 합니다. Поэтому через сегодняшний данный отрывок давайте поразмышляем, что из себя представляет вот этот дьявол и какова его конечная судьба. 특별히 귀신들이 돼지에게 들어갔다라는 표현이 있습니다. Вот есть такое выражение, что бесы вошли в стадо свиней. 왜 군대 귀신은 돼지 떼 속으로 들어가기를 구했으며 왜 하필이면 돼지에게 들어가기를 구했을까 하는 것도 좀 살펴보려고 Давайте также 합니다. поразмышляем, подумаем, да, почему вот этот легион бесов, да, попросил, чтобы они вошли в вот это стадо свиней. 이 사건을 통해서 하나님께서는 틀림없이 우리에게 말씀하시고자 하는 바가 있기 때문입니다. Вот явно есть то, что Господь Бог через это событие хочет нам что-то сказать. 이 사건은 누가복음뿐만 아니라 마태복음 8장에도 마가복음 4장에도 기록이 되어 있습니다. Вот это событие, да, одновременно также описывается от Матфея и от Марка. 그래서 이 세 본문을 서로 비교하고 보충해서 살펴보면 도움이 될 겁니다. И нам действительно будет понятнее, если мы все это будем рассматривать вместе, будем сравнивать. 자, 여기 귀신 들린 자 한 사람이 있습니다. Вот был человек, одержимый бесом. 그런데 마가복음 5장 2절에서는 Но вот от Марка 5 главе 2 стихе 더러운 귀신이 들렸다 이렇게 표현을 하고 там есть 있습니다. такое выражение, что нечистый дух вошел в него. 그래서 귀신은 더러운 것과 관련되어 있다는 것을 우리가 알 수 И 있습니다. тут мы узнаем, что бесы, они действительно имеют отношение к чему-то скверному, нечистому. 자, 성령은 거룩하고 깨끗한 영이시기 때문에 А поскольку Дух Святой – это святой, чистый Дух, 깨끗한 곳에 거하시는 и 거예요. поэтому пребывает в чистом месте. 그런데 귀신은 А бесы 더러운 영이기 때문에 더러운 곳에 거하는 – это 겁니다. нечистый и злой дух, поэтому пребывает в нечистом месте. 그래서 귀신은 하나님의 대적편에 서 있습니다. То есть дьявол, да, или бес, он противится Богу. 그리고 하나님과 대적하는 길을 걸어간다는 것은 우리가 잘 알잖아요. Мы прекрасно знаем, да, что он идет по пути, да, противодействия Богу. 거짓 종교, 거짓 기독교 안에는 사단과 귀신의 영이 있습니다. Вот в лжерелигии, в лжехристианстве есть действие сатаны и нечистого духа. 더러운 곳에 자리를 잡고 더러운 것을 집으로 삼기 때문에 그렇습니다. Почему? Потому что он держится за скверное, нечистое и живет в нечистом месте. 요한계시록 18장 보시면 Давайте откроем Откровение Иоанна, 18 глава, 요한계시록 18장 2절입니다. 2 стих, 18:2. Откровение, 18 глава, 2 стих. Читаем. «И воскликнул он сильно, громким голосом говоря, пал, пал Вавилон, великая блудница, сделался жилищем бесов
и пристанищем всякому нечистому духу, пристанищем всякой нечистой и отвратительной птицы, ибо яростным вином блудодеяния своего она напоила все народы». 성경에서 바벨론은 항상 하나님을 대적하는 편에 서 있는 도시를 얘기하는데 Вот в Библии мы встречаемся со словом «Вавилон», он всегда указывает на город, который всегда вот противится Богу. 여기 무너졌도다 큰 성 바벨론이여 그랬을 И 때에 когда мы здесь читаем «Пал, Вавилон, великая блудница», 여기 바벨론은 거짓된 기독교를 얘기하는 겁니다. здесь под Вавилоном имеется лжехристианство. 마지막 때가 되면은 То есть в последнее время 모든 기독교뿐만 아니라 모든 종교가 하나가 될 건데 не только христианство, но и все религии, они станут единым целым, да, объединятся. 그들은 세상에서 평화를 외칠 거고 위대한 지도자를 찾게 될 겁니다. И в этом мире они будут провозглашать мир, и будет всегда поиски какого-то выдающегося лидера. 복음을 제외하면은 평화만이 모든 종교가 하나 될 수 있는 유일한 목표입니다. То есть единственная цель, тут надо самое главное исключить Евангелие, и очень просто они могут объединиться под лозунгом мира. 그래서 거짓된 종교, 기독교를 가리켜서 바벨론이라고 И 했습니다. вот говоря о ложной религии, здесь говорится о Вавилоне, 그런데 이곳은 귀신의 처소다 но 그랬잖아요. тут написано, что это жилище бесов. 즉 바벨론은 더러운 곳이다 그 То 말이에요. есть имейте в виду, что Вавилон это нечистое место. 귀신의 처소일 뿐만 아니라 각종 더러운 영이 다 모여 있다 그랬거든요. Написано, что он является не только жилищем бесов, но и пристанищем всякому нечистому духу. 요한계시록 16장에 보면은 В 16 главе Откровения 개구리의 입에서 더러운 새 영이 나온다 이렇게 돼 있어요. написано, давайте посмотрим. 16장 13절 보면은 Поскольку рядом это 13 стих, 16 глава, 13 стих. «И видел я выходящих из уст дракона, из уст зверя, из уст лжепророка, 3 духов нечистых, подобных жабам». 우리가 믿는 하나님은 삼위일체 하나님이십니다. Вот какого Бога мы верим, да? Триединого Бога. 그러니까 사단도 하나님을 흉내내는데 Также сатана пытается подражать Богу, 마치 삼위처럼 так же как 세 가지 триединство. 모습입니다. В 3 ипостасях он выходит. 여기 용의 입과 그랬죠. 사단입니다. 사단. Из уст дракона, здесь имеется в виду сатана. 그 다음에 짐승의 입 그랬어요. 적그리스도입니다. Из уст зверя это антихрист. 그 다음에 거짓 선지자. Из уст лжепророка. 입에서 새 더러운 영이 나왔다 Что вот из 그랬잖아요. их уст выходит 3 духа нечистых. 그래서 성령이 아닌 것은 전부 다 더러운 영에 속하는 겁니다. То есть если это не Святой Дух, все остальное относится к нечистому духу. 거룩한 천사들도 있지만 Также есть святые ангелы, 타락한 악한 천사도 있어요. но есть падшие, злые ангелы. 성령도 틀림없이 계시지만 Также и Дух Святой явно пребывает, но 더러운 есть. 영도 Но 있습니다. также и нечистый дух есть. 자, 그래서 귀신은 더러운 곳에 거한다. 더럽다. поэтому- 성경은 분명하게 이렇게 말하고 Итак, 있습니다. Библия четко дает определение бесам, что это нечистый дух пребывает в нечистом месте. 원래 하나님만 계셨어요. Хотя в самом начале был только ведь Бог, 그리고 하나님이 창조하신 모든 것은 깨끗했습니다. и все созданное, сотворенное Богом, было чисто. 그런데 천사가 타락함으로써 더러운 것이 생기게 된 거죠. Но вот из-за грехопадения вот этого ангела появилось что-то нечистое. 그리고 하나님을 등지는 모든 것을 성경은 더럽다고 얘기합니다. И все, что противится Богу, Библия говорит, что это относится к нечистому, 부정하다 그 말이에요. что нечист, скверный. 즉 귀신 앞에 더러운이라는 형용사가 붙어 То есть 있습니다. впереди мы видим прилагательное нечистый. 그러면 성경에서 더럽다는 말이 어떤 의미가 있을까? Хорошо, в Библии тогда вот слово нечистый, вот какой смысл несет? 먼저 도덕적인 죄를 가리켜서 더럽다고 이렇게 То есть 표현합니다. нечистый, прежде всего, указывается на какой-то аморальный грех. 에베소서 4장 Ефесянам 4 глава, 에베소서 4장 19절입니다. 19 стих, страница 237. 4 глава, 19 стих Ефесянам. Они, дойдя до бесчувствия, предались распутству так, что делать всякую нечистоту с ненасытимостью. 여기도 마찬가지로 저희가 감각 없는 자가 되어 그랬죠. Вот смотрите, здесь то же самое, да? Дойдя до бесчувствия, то есть нечувствительные. 저희가 누구죠? Кто это они? 하나님을 알지 못하는
하나님을 믿지 않는 이방인들을 가리켜서 얘기합니다. Здесь говорится о тех людях, которые не веруют в Бога, да, это язычники, неверующие. 거듭나지 아니한 모든 사람을 가리킨다고 확대해서 말할 수 있습니다. Но если дальше идти, можно сказать, что речь идет о всех нерожденных свыше людях. 그들은 욕심을 따라서 살아가잖아요. Ведь они живут, вот ненасытимость, у них есть алчность. 이 Да? 세상은 탐욕으로 가득 차 А 있습니다. этот мир полон всякой алчности, 그런데 이 жадности. 탐욕이 더러운 것이라고 얘기를 И 했습니다. сказано, что вот эта вот алчность и есть нечистота. 그래서 자신을 방탕에 방임하여 모든 더러운 것을 욕심으로 행한다. Что предались распутству так, что делают всякую нечистоту с 모든 ненасытимостью. 도덕적인 죄가 여기에 해당하는 겁니다. Все аморальные грехи как раз соответствуют этому стиху. 4장 29절입니다. Тут же 29 стих. «Никакое гнилое слово да не исходит из уст ваших, а только доброе для назидания в вере, дабы оно доставляло благодать слушающим». 여기 또 한 가지가 더러운 거죠. Вот здесь опять что-то нечистое мы обнаруживаем. 무릇 더러운 말은 너희 입 밖에도 내지 말고 «Никакое гнилое слово да не исходит из уст ваших». 즉 그리스도인으로서 합당하지 않는 말은 전부 다 더러운 말이다 이렇게 돼 있는 거예요. Имейте в виду, что если христианин говорит что-то недостойное, это относится к гнилому слову. 자, 반대는 뭐죠? И наоборот, что будет тогда? 모든 사람에게 유익을 끼치는 선한 말이라고 돼 있습니다. 그 구절에. Только доброе слово для назидания в вере написано. 그래서 그리스도인의 합당한 말은 선한 말입니다. 더러운 말이 Поэтому 아니고. достойные слова для христиан – это не гнилые слова, а добрые слова. 자, 그래서 우리가 거듭났을지라도 두 종류의 말을 할 수가 있는 И 거예요. поэтому, будучи даже рожденными свыше, мы можем говорить два вида слов. 선한 말을 할 수도 있고 Добрые слова можем говорить, 더러운 말을 할 수도 있다는 но, извините, 거예요. можем говорить и гнилые, как написано, слова. 자기 입을 단속해 보세요. Поэтому, 살펴보세요. пожалуйста, контролируйте свои слова. 사실 입술뿐만 아닙니다. Это на самом деле касается не только слов наших, 우리의 마음과 наше 생각과 сердце, мысли 우리의 행위 속에서 и дела наши, поступки. 더러운 말이 나오는가 선한 말이 나오는가. Мы должны контролировать, смотреть, вот добрые слова исходят, либо гнилые слова. 거듭났을지라도 더러운 말을 할 수도 있다는 거예요. То есть имейте в виду, что если даже человек родился свыше, он может говорить гнилые слова. 합당치 않은 것은 더러운 겁니다. 더러운 말에 속하는 Все, что 거예요. не соответствует, недостойно, относится как раз к гнилому слову. 그러니까 내가 평소에 하는 말은 둘 중에 하나예요. Поэтому все слова, которые я говорю об обыденной жизни, относятся к одному из двух видов. 선한 Да? 말이거나 더러운 Да? Либо я 말이거나. говорю добрые слова, либо гнилые. 선한 말이 가장 많은 자리를 차지하고 있는 게 И 마땅하지요. будет правильно, конечно, если добрые слова занимают намного большее место. 그리고 히브리서 13장에 보면은 Также к Евреям 13 главе 모든 사람은 혼인을 귀하게 여기고 침소를 더럽히지 말라 그랬거든요. написано: «Брак у всех да будет честен, и ложе непорочно». 그러니까 성적인 죄도 더러운 죄에 해당하는 거예요. 더러운 것에 해당하는 Поэтому 거예요. также грех сексуального характера тоже относится к нечистым грехам. 성 자체가 нечистому. 더러운 건 아닙니다. Конечно, вот сексуальный секс это не является самим что-то нечто грязным. 성 자체는 하나님이 주신 거니까 깨끗한 거예요. Это 깨끗한 거. нечто данное Богом, поэтому относится к чистому. 문제는 Проблема только в том, 하나님이 정하신 질서를 벗어나서 사용하기 때문에 그것은 더러운 것이 되는 когда 거예요. идут дальше порядка, установленного Богом, поэтому это относится к нечистому. 자, 그래서 도덕적인 죄 중에서도 특별히 성적인 죄는 더럽다 성경은 이렇게 말하고 Поэтому 있습니다. Библия говорит, что среди аморальных грехов грех сексуального характера относится к нечистому греху. 자, 이런 것들은 욕적으로, 욕심적으로 더러워지는 거예요. Это когда плоть загрязняется через это. 그런데 영적으로 더러워지는 것도 Но 있습니다. есть то, что загрязняет и дух человека. 성경과 다른 가르침은 전부 다 영적으로 더러운 것에 속한 거예요. Любое другое учение, не библейское, да, иное учение, относится как раз к загрязнению духа человека. 고린도후서 7장 1절에 보면은 Во 2 Коринфянам 7:1 그런즉 육과 영의 온갖 더러운 것에서 자신을 깨끗하게 하자. Итак, очистим себя от всякой скверны, плоти и духа, написано. 조금만 성경과 다른 것이 들어오면 그건 더러운 것이 되는 거고 오염을 시키도록 돼 있습니다. Если что-то да придет, как раз то, что не относится к Библии, это оскверняет и загрязняет. 이건 누룩과도 같다고 했습니다. И это схоже с закваской. 그래서 헤롯의 누룩,
또 안 되고 То есть нельзя допускать закваску Ирода. 세상에 만족하고 세상에서 탐욕을 따라 사는 걸 얘기하는 거죠. Здесь, конечно, имеется в виду, когда ты следуешь этому миру, когда проявляешь алчность, жадность в этом мире. 사두개인의 누룩도 안 된다고 했습니다. Также не допускается закваска 여기 саддукеев. 누룩은 죄고 잘못된 교훈이에요. Тут под закваской имеется в виду грех, неправильное учение. 사두개인들은 하나님을 잘 믿으면 이 땅에서 복을 받는다. То есть саддукеи учили, что 이런 если 가르침이죠. хорошо веровать Богу, и на этой земле ты будешь получать благословение. Вот 죽은 такое. 다음에 내세의 일에 대해서는 전혀 관여하지 То 않습니다. есть, после смерти, то, что будет в будущем мире, они абсолютно не затрагивают этот 그 вопрос. 다음에 바리새인의 누룩도 있습니다. Есть также фарисейская закваска. 그들은 하나님을 믿었고 Они верили в Бога 천국을 추구하면서 и 살았습니다. жили, в общем-то, стремясь к Царству Божьему. 근데 방법적으로 잘못되어 있는 Но вот 거예요. методология у них была неправильная. 율법과 십계명을 잘 지키면 즉 선한 행위로 천국을 간다고 하는 거죠. То есть они говорили, что нужно хорошо соблюдать законы и заповеди, то есть нужно творить добрые дела и войдешь в Царство. 이것도 더러운 교훈입니다. Это тоже относится к нечистому учению. 그래서 모든 그릇된 교훈들은 더러운 것이다. Поэтому все неправильные учения относятся к нечистым. 기본적으로 귀신은 더러운 영이기 때문에 사람들 사이에 더러운 것을 퍼뜨리는 존재예요. Поскольку бес относится к нечистым духам, и поэтому, как правило, он среди людей распространяет что-то скверно нечистое. 이 세상에 더러운 것을 심은 것은 사탄과 귀신들입니다. Вот что кто насаждает в этом мире что-то скверно нечистое, это бесы, дьяволы. 도덕적인 죄를 짓도록 То 유혹합니다. есть они искушают, чтобы человек совершал какой-то аморальный грех. 그릇된 교훈을 받아들이도록 퍼뜨립니다. То есть они распространяют так, чтобы человек принял неправильное учение. 100% 다른 게 아니고 Тут нет какого-то различия на 100%. 99%는 같은데 Кажется, что на 99% кажется все правильно. 한 가지 1%의 다른 걸 가지고 있는 Но 거예요. вот привносят что-то вот другое, вот 1%. 그런데 1%의 잘못된 것이 99%의 다른 것을 전부 다 오염시키는 거예요. 더럽게. Но вот как раз всего 1% неправильно может загрязнить все правильные 99%. 물에 독 한 방울이 들어갔지만은 Каплю яда бросить в воду, 그 всего 물은 전부 каплю. 다 독이 든 물이 되는 То 거잖아요. есть вся вода становится уже ядовитой, так ведь? 그래서 반드시 더러운 것은 오염이 된다는 것을 이해할 필요가 И 있습니다. поэтому стоит нам понимать, если нечистое, оно загрязняет как 그래서 раз. 우상 숭배를 부추깁니다. И также подстрекает, побуждает идолопоклонство. 그리고 하나님을 등지도록 역사합니다. Действует так, чтобы люди отворачивались от Бога. 그래서 거듭나지 아니한 모든 사람의 삶 속에는 더러운 것이 들어있다 그 И 말이에요. поэтому можем сказать, что в жизни нерожденных свыше людей, у всех этих людей есть что-то нечистое. 우리가 요한계시록에서 살펴본 것처럼 Вот так же, как мы смотрели Откровение Иоанна, 마지막 때가 되면 в последние времена 더러운 영이 인류 전체로 하여금 하나님을 대적하게 만듭니다. вот нечистый дух сделает так, чтобы уже все человечество противилось Богу. 더러운 것 중에서 가장 더럽고 추한 것이 뭘까요? Как вы думаете, что является самым грязным, отвратительным, нечистым вот среди нечистого? 하나님을 대적하는 겁니다. Это когда противится Богу. 하나님을 대적하는 것이 가장 더러운 То есть 거예요. противление Богу относится к самому нечистому, грязному. 인간의 행동 중에서 사람과의 관계 속에서 가장 더러운 게 뭘까요? А что является самым нечистым или грязным в человеческих взаимоотношениях, в жизни человека? 부모를 대적하는 Это 거예요. когда противятся родителям, идут против родителей. 자기의 근원을 부정하는 Да? Вот 겁니다. получается, они отрицают свой корень, да, вот начало 이것이 가장 свое. 악하고 더러운 죄에 И 해당하는 거예요. это относится к самому плохому, грязному греху, нечистому. 한마디로 그것도 하나님을 대적하는 일에 속합니다. Это тоже можно соотнести к тому, что они противятся тем самым и Богу. 그래서 귀신은 매우 더러운 영이다, 더러운 존재다. Итак, дьявол и бес относятся к самому нечистому, грязному духу. 자, 두 번째로요. И во-вторых, 본문에서 이 군대 귀신 이름이 레기온입니다. вот 레기온. в нашем основном тексте упоминается, что это армия, это легион бесов. 그러니까 귀신 하나가 아닌 거예요. То есть не один там был бес, 마치 да? 군대와 같은 Это 거예요. как легион, как армия. 자, 이 귀신이 예수님을 알아보았습니다. И этот бес, он узнал Иисуса Христа. 또
또 자신들의 운명도 알고 И 있습니다. они знали также о своей судьбе. 즉 귀신은 지성적인 존재이라는 걸 알 수 То есть мы 있어요. можем узнать, что бес это, в общем-то, разумное существо, да, интеллектуальное даже. 지극히 높으신 하나님의 아들 예수여. Когда он сказал, Сын Божий Всевышний, там, 자, 예수님이 하나님의 아들이다, 하나님이라는 걸 알고 있어요. он знает, что Иисус Христос является Сыном Бога. 나와 무슨 상관이 있나이까? То есть какое ты имеешь отношение ко мне, типа? 무저갱으로 들어가라 하지 ма시기를 То 간구하나이다. есть мы просим, чтобы ты не ввел нас в этот преисподнюю бездну, то есть. 여기서 무저갱은 뭐죠? Что здесь имеется здесь под бездной? 무저갱 분명합니다. И тут ясно, что такое бездна. 이거는 1000년 동안 마귀가 갇혀 있는 곳이에요. Это место, где в течение 1000 лет, да, дьявол будет в узах. 천년 왕국 때에 마귀는 1000년 동안 이 무저갱에 갇혀 있는 겁니다. То есть во время тысячелетнего царства вот этот дьявол или бес будет заключен, вот как раз будет в узах 천년 왕국 находиться. 끝에 사람들의 마음을 시험하기 위해서 무저갱에서 마귀를 잠깐 풀어놓습니다. И в конце тысячелетнего царства вот этот дьявол будет на некоторое время, да, освобожден для того, чтобы испытать сердца людей в это время. 그럼 하나님 보시기에 깨끗한 사람과 더러운 사람이 분명하게 구별될 И тогда в 겁니다. это время в глазах Бога четко будут разделяться люди, да, чистые или нечистые. 마귀를 따라가는 사람이 생기고 하나님을 따라가는 사람이 생길 거예요. Появятся люди, которые последуют за дьяволом, и те, которые последуют за Богом. 이 무저갱도 임시적인 장소예요. И вот 임시적인 это 장소. бездна, это временное место. 무저갱에서 풀려 나오고 그 다음에 영원한 불못으로 들어간다고 돼 Он 있잖아요. выйдет из этой бездны, потом войдет в вечную гиену 이 огненную. 군대 귀신은 자기의 영원한 운명이 무엇인가를 알고 있는 거예요. То есть вот этот бес-легион, да, четко знает, какая судьба его ожидает, какая судьба. 무저갱에 들어가라고 하시지 않기를 구했다 그 То есть они 말이잖아요. просили, чтобы не повелел им идти в бездну. Просили, 지금은 잠시 풀어두셨지만은 что сейчас на некоторое время он распущен, освобожден, 그들은 무저갱으로 들어갈 것이고 영원한 불못 가운데서 영원한 형벌을 받을 거다 그 말이에요. но это означает, что они в итоге все равно войдут в эту бездну, потом их ожидает уже вечное наказание. 그러니까 더러운 귀신을 쫓아가면은 운명이 동일해지는 겁니다. И поэтому, кто последует за этим нечистым духом, его ожидает такая же судьба. 자, 그 다음에 이제 우리 본문 29절에 И в 보면은 29 стихе нашего текста, 귀신이 가끔 이 사람을 붙잡는다 그랬잖아요. что написано, что вот дух, нечистый дух вот связывает этого человека. 그 다음에 иногда. 사슬과 고랑에 매여 있는데 Связывает 맨 цепями 것을 끊고 힘이 굉장하죠. и 특별한 узами. 힘이에요. Но он разрывал узы. Да смотрите, какая огромная сила была у этого беса. 귀신한테 몰리어가지고 광야로 나갔다 И 이렇게 돼 даже 있어요. был гоним этим бесом в пустыне. 그러니까 귀신은 사람을 붙잡을 수도 있다. То есть бес может держать человека. 또 귀신은 사람을 어딘가로 몰아갈 수도 있다는 거예요. Также бес может как куда-то вести этого человека. 그래서 예수님께서 공생의 당시에 우리에게 어둠에 붙잡히지 말라고 И поэтому 말씀하십니다. тем самым Господь говорит, что, когда Он служил, публично служил, чтобы мы не связывали себя тьмою, 빛이 있을 동안에 다녀서 어둠에 붙잡히지 않도록 하라. чтобы ходили там, где есть свет, а не были привязаны ко тьме. 자, 가롯 유다 한번 생각해 보세요. Давайте вспомним Иуда Искариота. 제자들 중에서 돈꾀를 맡았습니다. Вот среди учеников Иисуса ему верили вот этот ящик с деньгами. Да? 머리가 있는 То есть, 사람이에요. получается, он хорошо соображал. 뭐 계산하지 못하는 사람에게 돈꾀를 맡겼을 리가 없잖아요. Вряд ли бы поручили этот ящик, если бы человек не умел бы считать деньги. так? 그런데 돈꾀에서 돈을 훔쳐갔어요. Он потихоньку крал с этого ящика. 조금씩 훔쳐간 겁니다. То есть он понемножку крал оттуда. 그리고 돈을 더 많이 벌고 싶어요. И была мечта как можно больше денег заработать. 예수님이 하시는 말씀을 가만히 А 들어보니까 когда послушал, что Иисус говорит внимательно, 곧 죽는다는 얘기가 он 나오잖아요. говорит о том, что вот-вот скоро умрет. 자기 소망도 없어지는 Получается, 거잖아요. он теряет всю надежду, этот 그래서 Иуда. 예수를 팔려고 И 했다 그 в итоге 말이에요. он принимает решение продать Иисуса. 결국 마귀의 말을 듣고 예수를 파는 데까지 И в конце 나아가잖아요. он услышит, то есть он послушается этого дьявола и доходит до того, что продает его. 마귀의 말을 들으니까 Когда
послушался этого дьявола, 때가 되면은 и когда приходит время, 마귀가 그 속에까지 들어갔다. 성경은 이렇게 в Библии 얘기하고 написано, 있습니다. что дьявол и вошел вовнутрь этого Иуды. 요한복음 13장 Иоанна 13, 요한복음 13장 2절입니다. 2 стих, 13, 2 Иоанна. Страница 119. «И во время вечери, когда дьявол уже вложил в сердце Иуде Симонова Искариоту предать его». 자, 유다를 관찰했어요. То есть он наблюдал за Иудой. 사실 유다를 관찰하려던 게 아니었겠지요. Хотя первоначально не было целью наблюдать за Иудой. 예수가 누구인지를 알았기 때문에 А поскольку он узнал, кто такой Иисус, 사단은 예수 주변을 서성거렸던 겁니다. вот поэтому сатана ходил вокруг этого Иуды. 공격할 틈을 찾기 То есть 위해서예요. находил вот эту вот щель, чтобы напасть, атаковать. 광야에서 예수님을 시험했습니다. Он испытывал, искушал Иисуса Христа в пустыне. 이길 수 없음을 알자 잠시 물러갔습니다. И поскольку знал, что он не сможет победить Иисуса, на некоторое время отошел от него. 보세요. 잠시 물러간 거예요. На 잠시. некоторое время отошел. 그리고 다시 예수님을 주목했고 Затем опять наблюдал за Христом. 예수님 주위를 И 배회하기 시작했던 거고 то есть смотрел внимательно, что вокруг Иисуса происходит. 예수님에게서 어떠한 틈도 찾을 수가 없었기 때문에 Но поскольку никакой вот этой трещинки он не мог найти в Иисусе, да, 예수님 가까이 하던 제자들을 살펴보기 시작했는데 и поэтому все внимание переключил на вот этих учеников, которые были близки к Иисусу. 유다가 눈에 띈 거예요. И бросился ему в глаза Иуда Искариот. 처음에 어떤 모습이었을까요? Вначале как выглядел Иуда? 몰래 돈꾀에서 돈을 훔쳐가는 유다를 발견한 Он 거예요. обнаружит Иуду, который потихонечку брал деньги с ящичка. 돈에 약하구나. Значит, он слаб к деньгам. 그래서 И, 유다를 가만히 지켜보다가 внимательно наблюдая за Иудой, 돈을 더 많이 버는 방법을 알려준 거죠. 누가 дьявол? 예. И дьявол, значит, дал ему познать, как же можно еще больше заработать деньги. 곧 예수님 돌아가실 텐데 Все равно же скоро Иисус умрет. 더 이상 돈을 벌 길이 없잖아. Говорят, ты же больше не найдешь способ, как зарабатывать деньги. 예수님을 팔아버리면 Поэтому, если ты продашь 큰 돈을 Иисуса, 받을 것 같아요. большие деньги ты получишь, скорее 이런 всего. 생각이 유다에게서 딱 올라온 То есть 겁니다. вот такие мысли были в сердце у Иуды. 유다에게서 올라온 것 같았는데 Казалось, что именно от Иуды самого исходили эти мысли. 사단이 그 생각을 Но 집어넣어줬어요. написано, что дьявол вложил в сердце эти 이것이 мысли. 유다의 생각과 딱 맞은 거예요. Поэтому четко совпадало с мнением или мыслями Иуды. 그래서 생각을 통해서 역사할 수가 있습니다. 생각을 Поэтому 통해서. может производить действие через мысли. 생각을 통해서 우리를 시험할 수도 있는 거예요. То есть через мысли он может нас искушать, 그러니까 испытывать. 이 생각을 딱 붙잡고 И когда 묵상하기 시작하죠. 유다가 Иуда уже держится за эту мысль и начинает размышлять. 때를 보는 겁니다. Он ищет время 27절에 보면은 подходящее. И в 27 стихе 조각을 받은 후 곧 사단이 그 속에 들어간지라 и после 그랬잖아요. всего куска вошел в него сатана, написано. 이제 유다 주변이 아니에요. Все, теперь уже не вокруг Иуды. 틈을 보고 적극적으로 유다 안으로 들어가 То 버렸어요. есть увидел эту трещинку и четко, активно вошел прямо в Иуду. 사람을 붙잡을 수도 있다는 거예요. Имеется в виду, что он может даже держать человека в своих 우리 руках. 그리스도인에게는요. А для нас, христиан, 우리를 붙잡을 수 없지요, 당연히. конечно, он не может нас держать, 근데 우리 안에 성령이 계시기 때문입니다. и потому что Дух Святой внутри нас пребывает. 그럼에도 불구하고 우리에게 영향을 미칠 수 있다 그 Но, тем не 말이에요. менее, 우리 밖에서 он может вне нас оказывать на нас влияние. 구약 Без. 시대에 두로 왕의 배후에 사단이 있었습니다. Ветка за это время вот за этим тирским царем стоял сатана. 에스겔 28장에 보면은 Иезекииле 28 главе. 두로 왕이 몹시 교만한 마음을 품었어요. 몹시 То, что 교만한 마음. сердце у этого тирского царя стало сильно надмеваться. 그 배후에는 사단이 있었던 А за 겁니다. этим стоял сатана. 이사야 성경 14장에도 Исаии 14 главе. 바벨론 왕의 그 악함 뒤에는 사단이 있었다고
성경은 밝히고 있습니다. Вот за этим вавилонским царем Акамом также стоял сатана, сказано. 그래서 교만한 마음을 품으면 И поэтому, если у человека будет надменность, и сердце будет надмеваться, 사단의 영향을 받을 수 있다는 걸 아셔야 нужно 됩니다. помнить о том, что сатана может повлиять на него. 교만은 성령이 우리에게 주시는 성품이 아니잖아요. Ведь надмение не дает нам Дух Святой, да, это не присуще Духу 그리스도인이 Святому. 특별히 신앙생활을 할 때 주의해야 될 것이 마음이 높아지는 Поэтому 거예요. особое внимание христиане должны уделять своей жизни, как бы ни надмевало сердце его. 마음을 높일 때에 Вот когда сердце уже возвышается, 사단 надмевается, 귀신이 가만히 지켜보고 있지 않습니다. вот сатана и дьявол не будут, они просто тихо наблюдать. 잘한다고 최소한 부채질하는 거예요. Вот они 점점 будут 더 как раз 높이는 все 거예요. время подстрекать, да, вот эти работать веером, говорить, что замечательно, чтобы ты еще больше возвысился. 자, 모든 교만은요. Поэтому все надмение, гордыня вся, 사단을 담는 거예요. 사단을 담는 거. да, они вот схожи с сатаной. 그래서 특별히 그리스도인들은 신앙생활을 하면서 마음을 높이는 것을 조심해야 Поэтому 됩니다. особенно христианам нам нужно быть очень осторожным в этой христианской жизни, как бы не возгордиться. 그가 참으로 하나님의 자녀라면 Если он действительно дитё Божие, 모든 높은 마음을 주님께서 끌어내리신다고 분명하게 얘기했습니다. ведь четко Господь сказал, что всякое возвышенное сердце Он просто будет скидывать на землю. 반대로 낮은 마음을 가지고 살아가면 И наоборот, если человек будет жить таким уничиженным, 주 안에서도 주님이 높여주실 거라고 분명하게 이렇게 смиренным 얘기했습니다. сердцем, тогда и в Господе Иисусе непременно сердце будет потом возвышено. 자, 요한계시록에 나타나는 적그리스도 Антихрист, который появляется в Откровении Иоанна, 사단에게 딱 붙들렸어요. вот он был как раз в руках сильно дьявола. 사단에게 가장 당시에 귀하게 쓰임을 받을 겁니다. И потом вот этот антихрист будет драгоценным образом использован как раз сатаной. 요한계시록 13장에 보면은 В Откровении 13 главе 용이 짐승에게 권세를 준다고 돼 있어요. написано, 용이 짐승에게. что вот этот дракон даст зверю власть. 용은 사단의 그림자고 А дракон – это прообраз сатаны, 짐승은 적그리스도를 말하는 겁니다. а зверю имеется в виду антихрист. 그러니까 전부 다 용에게 경배를 하고 짐승에게 경배한다 И 그랬어요. поэтому все уже будут поклоняться вот этому дракону и зверю. 예수님 당시에 유대 종교가들의 마음도 귀신이 붙잡고 있었던 Во 겁니다. времена Иисуса Христа вот эти сердца, вот эти религиозных деятелей, кто держал? Как раз дьявол держал. 예수님께서 서기관과 바리새인들에게 무슨 말씀을 하셨죠? Вот какие слова Иисус говорил книжникам и фарисеям. 예수님이 이런 말씀까지 하셨을까라고 생각이 들어요. И потом возникает мысль, да, неужели Иисус мог сказать такие слова? 뱀들아, 독사의 새끼들아. Но он потом, то есть мы думаем, да, как он мог сказать такие слова, что вы змеи, порождение ехиднины. 너희가 어떻게 지옥의 판결을 피하겠느냐? Как вы можете избежать суда в аде? 아니 사람에게 뱀, 독사의 새끼라고 Ну, 그랬어요. представьте, да, обращается к людям и говорит, что вы змеи, вы порождение ехиднины там. 누가 나에게 그런 얘기를 하면 엄청난 모욕이잖아요. Для меня это было большим издевательством, если бы кто-то сказал мой 자, адрес. 예수님이 욕을 하신 걸까요? Но как вы думаете, Иисус на самом деле ругался вот так? 진실을 말한 거예요. Не, он говорил 진실을. им правду. в 왜 глаза. 뱀이고 독사의 새끼일까요? Почему он сказал, что вы змеи, еще порождение ехиднины? 뱀은 성경에서 Змеи ведь Библии. 사단의 Это 그림자거든요. прообраз как раз сатаны. 그래서 너희는 마귀의 자식이다 그 То есть он 말이거든요. ему хотел сказать, что вы дети дьявола. 경건한 종교가의 모습을 취하고 있지만 Вы имеете вот это благочестивый религиозный вид, 너희도 천국에 들어가지 않고 но не то, что вы войдете в Царство Небесное. 천국에 들어가려고 하는 사람들도 못 들어가게 막는다 그 Вы 말이에요. делаете так, что и те люди, которые хотят войти в Царство Небесное, вы блокируете, 어떤 방법으로죠? препятствуете. 몹시 경건한 방법으로 Каким образом? Как раз самым благочестивым методом. 율법을 지키라는 거잖아요. Что соблюдайте законы, 그냥 지키는 것도 и 아니고 не просто соблюдайте. 주님이 말씀하신 율법을 더 세부적으로 구체적으로 아주 깊이 여러 가지로 나누어 가지고 Сами еще разделили тщательно, да, подразделили вот эти законы, данные Богом. 작은 것 한 가지에도 Да? 주의했어요. И вот обращали внимание на самое маленькое что-то в этом законе. 그러니까 외적으로 볼 때는 몹시 경건한 사람들로 보인단 말이에요. Поэтому 몹시 внешне, 경건한 사람. естественно, они казались очень благочестивыми людьми.
근데 사도 바울의 말을 Ну, 들어보세요. послушайте, вспомните, что Павел говорил. 율법의 행위로는 아무도 하나님 앞에서 의롭게 되지 못한다고 선언했거든요. Он же провозгласил четко, да, что делами закона не оправдается перед Богом никакая плоть. 왜 예수님이 그렇게 그들에게 미움을 받았을까요? Вот почему эти люди так ненавидели Иисуса Христа? 그들의 교훈을, 그들의 가르침을 완전히 반대했기 때문에 그런 Потому что 거예요. он полностью противился их учению. 너희 의가 서기관과 바리새인의 의보다 낫지 아니하면 결단코 천국에 들어가지 못하리라. Если ваша праведность не превзойдет праведности книжников и фарисеев, вы никогда не войдете в Царство Божие. 그들의 의로는 결단코 천국에 들어가지 못한다. То есть он сказал, что вот их правда никто не войдет в Царство 그래서 Небесное. 예수 그리스도를 믿는 그 의, А нужно... 하나님의 의를 받아들여야만 된다는 거니까 그들의 교훈과는 완전히 달랐던 겁니다. То есть Иисус говорит, что нужно принять только правду Божию, да, вот тогда войдешь в Царство. Значит, он полностью его учение отличалось от того, что говорили книжники фарисеи. 바울 사도가 전도할 때 방해했던 박수, 무당이죠. 엘루마, 귀신에 붙들린 사람이에요. Когда апостол Павел проповедовал, ему мешал проповедовать как раз волк Елима, тоже был одержимый бесом он. 그래서 귀신은 사람을 붙잡을 수도 있고 Поэтому вот этот бес может человека 어딘가로 держать. 몰아갈 수도 있는 Да, 겁니다. может- 극단적으로. И если вот крайний потом случай, может даже куда-то его повести. 보통 일반적으로 자살에 이르기까지 몰아가는 경우가 있어요. Бывает 자살에. так, что обычно доводит до самоубийства человека. 하나님의 주신 생명을 Вот эту жизнь, которую дал Бог, 스스로 да, 끊어버린다. он распоряжается, что человек своими руками заканчивает свою 그 жизнь. 배후에 뭐가 А 있겠습니까? вот за этим кто, что есть? За этим 생명을 귀한 것으로 여기지 않는 거예요. вот то, что не ценит драгоценную жизнь человека. 사탄과 귀신은 아주 차가운 뱀과 То есть, 같거든요. потому что дьявол и сатана, они очень холодные существа, схожи со змеями. 자살까지 몰아가는 거예요. И 자살까지. доводит до самоубийства. 그래서 사람을 붙잡을 수도 있다. И поэтому спокойно может держать человека в своих руках. 그리고 본문에서 사탄의 부추김을 받는 사람들의 특징도 우리가 볼 수 있어요. И здесь мы можем увидеть также особенности людей в основном тексте, да, вот, когда они в руках дьявола. 이 군대 귀신 들린 사람은 무덤가에서 벌거벗고 지냈다고 돼 Вот 있잖아요. этот человек, одержимый бесами, да, где легион селился в него, он жил возле могил. 벌거 벗었는데 부끄러운 줄을 Да 모르잖아요. еще ногой, да, был нагим, но не осознавал, что он ногой. Не чувствовал. 세상의 문화를 한번 생각해 보세요. Давайте посмотрим на культуру в этом мире. 나체족도 있잖아요. Вот есть 나체족. такие люди, которые вообще голые бывают, люди ходят голые. 나체로만 입장이 가능한 해변가도 있잖아요. И вот есть пляжи, где нудистские пляжи есть. 그리고 영화 같은 거 보면은 불필요하게 나체를 연출하는 사람들도 있잖아요. Есть такие постановщики, которые ставят фильмы, вот не нужно, но обязательно раздевают людей. 세상이 끝이 되어 갈수록 То есть чем ближе идет этот мир к концу, 자기의 몸을 더 많이 드러내고자 합니다. 사람들은. вот люди хотят еще больше и больше показывать свое тело. 그것이 근본적으로 어디에서 온 것인지를 생각해 볼 필요가 Но, 있어요. наверное, стоит подумать, откуда в основе это все исходит. 우리는 Откуда? 옷을 입고 살아갑니다. Мы живем, одеваясь, так? В одежде ходим. 근본적인 이유가 뭐죠? И основная причина, почему мы одеваемся, 왜 우리는 옷을 입고 삽니까? почему нам нужно одеваться и жить. 창세기 бытие. 처음 기록들을 살펴보면 금방 Нужно 압니다. вспомнить, что написано было в начале бытия, и тут же мы дадим ответ. 아담의 후손으로 태어난 우리는 가리워야 될 죄가 있는 거예요. 하나님 앞에서. А что мы родились как потомки Адама, и поэтому в нас сидит грех, который мы хотим скрыть перед Богом. 그래서 하나님이 옷을 해 입히셨잖아요. Поэтому 아담에게도. Бог шил одежду для 그래서 Адама. 가죽 옷을 해 입히셨다 Да еще 그랬습니다. кожаную одежду ему шил. 그래서 아담의 수치를 가리웠다. 죄를 Для 가리운 того, 거예요. чтобы скрыть наготу, то есть, чтобы скрыть грех его. 이것이 인간의 Вот 운명입니다. такова судьба человека. 그래서 теперь. 그 이후로 사람들은 항상 옷을 입고 사는 문화예요. И теперь мы живем в такой культуре, что человек должен всегда жить, одеваясь перед людьми.
이것은 우리에게 구원의 옷, 의의 겉옷을 입어야 된다는 것을 반복적으로 말하고 있는 Но на 겁니다. самом деле здесь без конца говорит нам о том, что мы в итоге должны получить спасение, одеться в одежду, ризу спасения. 자, 그래서 사탄의 부추김을 받았기 때문에 벌거벗고도 부끄러운 줄을 모르는 거예요. То есть сатана его подстрекал, но он, будучи даже голым, нагим, этого не осознавал, не 자, стыдился. 무덤 사이에 거하기를 좋아하는 자들이 있습니다. Вот есть люди, которые любят бродить среди могил, да, или 아유, даже 무덤은 живут. 살아있는 사람의 장소가 아니에요. Ведь могила – это не место для живого человека. 죽은 자들이 да? 묻혀 있는 거예요. Там же захоронены мертвые уже. 영적으로 да? 혹은 도덕적으로 죽은 행실에 참여하는 사람들, 그거 좋아하는 사람들이 있어요. То есть есть люди, которые являются причастны к каких-то мертвых дел, да им нравится вот как раз там бродить. 그리고 주님 오실 때가 가까워질수록 사람들이 심히 사나워집니다. И с приближением второго пришествия Господа люди становятся все свирепее. 왜 그렇게 공격적으로 말하는지 모르겠어요. Вот почему вот так вот агрессивно так сказано, 사나운 사람들, что вот агрессивные, свирепые люди. 우리의 마음과 언어도 그렇게 바뀌어가고 있다는 거 아시죠? Знаете ли вы, что и наше сердце, и наш вот язык тоже меняется в эту сторону? 그 다음에 이 귀신은 쇠 사슬과 고랑에 매어놨어도 통제가 불가능한 거예요. И смотрите, вот этого беса, да, связывали цепями и узами, но невозможно было контролировать его. 완전히 통제 불가능한 사람들 있죠. Невозможно. Есть такие люди, которые совершенно невозможно контролировать, управлять. 죄송하지만 시골라에 다니는 어린 학생들 Вот я извиняюсь, да, вот эти школьники вот младших классов, 조금만 크면 как только подрастают, 부모의 통제 안 받습니다. все, не хотят, чтобы родители контролировали. 자기 их, 마음대로 да. 자기 생각대로 살아가려고 Они 그래요. хотят так жить, как они хотят. Вот 통제가 불가능해요. все, уже контроль невозможен. 그것이 인생이라고 생각할지 모르지만 Не знаю, может кто-то думает, что так все живут, так и надо жить. 그건 하나님이 주신 인생은 아니에요. Но такую жизнь Бог не давал. 자기 욕심을 따라서 Когда живешь по 자기 плоти, 편리한 대로 как тебе удобно, 조금도 불편한 일은 겪지 않으려고 하고 Не 싫은 хочешь. 소리는 한마디도 듣지 않으려고 не 해요. хочешь никакого дискомфорта, никаких неудобных слов не хочешь слушать. 그것이 하나님께로부터 온 것이겠습니까? Разве это все от Бога исходило? 보이지 않는 배후에 사단과 귀신이 있는 겁니다. Нет, на невидимом фоне там есть сатана и бес. 하나님은 보이는 세상도 만들었지만 보이지 않는 세상도 만들었어요. Потому что мы знаем, что Бог сотворил и видимый мир, и невидимый. 이건 멀리 있는 것이 아닙니다. 함께 있는 겁니다. Да? 함께 И они 있는 거. далеко не находятся друг от друга, они вместе часто 그다음에 находятся. И 무덤 사이에서 큰 소리, 괴성을 질러대잖아요. далее вот ходил среди могил и кричал сильным голосом, громким. 큰 목소리로 외치는 거. То есть громко, когда кричат, 이런 문화들 좋은 문화 아니에요. когда возвышает голос, это вообще нельзя сказать, что это хорошая культура. 우리 시대의 영화를 보면 Когда в наше время мы смотрим фильмы, 점점 더 옷을 벗어요. 노출해요. мы видим, что там все больше раздеваются. без 가리려는 것이 아니라 одежды. 점점 더 벗어요. А вместо чтобы прикрываться, все больше раздеваются. 음악도 보세요. Посмотрите также на музыку. 가수 혼자뿐만 아니라 듣는 모든 사람들도 소리 지르도록 만들잖아요. Не только один певец там поет, но и все слушатели вместе кричат в унисон с ним. 그럴 때는 아주 И 빠른 тогда- 비트에 빠른 템포의 음악들이 И, 흘러간단 конечно, 말이에요. музыка должна быть в бешеном таком быстром темпе. 자기가 그야말로 마치 세뇌당한 것처럼 다 같이 소리 지르고 있는 거예요. И как будто идет промывка мозгов, вся толпа вместе кричит с этим певцом. 미술도 파격적으로 올라갑니다. Также и вот это изобразитель искусства 그 모든 разрушается. 것들이 И все это, 하나님이 세우신 질서가 다 무너져가고 있다는 것을 보여주고 있습니다. они показывают, что весь порядок, установленный Богом, полностью разрушается. 로마 제국이 멸망할 Вот 때에 когда было падение Римской империи, 가장 да, 큰 문제가 뭐였을까요? 근본적인 원인들 самая основная причина проблемы в чем заключалась? 보통 두 가지로 듭니다. Обычно разделяют на два вида. 도덕적인 타락이에요. Это 도덕적인 было 부패. аморальное падение такое было. 도덕적인 부패 중에서도 성적인 부패가 극에 달했던 겁니다. Испорченность, да, именно как раз в сексуальном плане испорченность просто процветала. 그러니까 당연히 가정의 파괴가 И 뒤따라왔던 за 거예요. этим, естественно, следовало также разрушение семьи. 그래서 도덕 불감증하고 가정의 파괴
사계가 로마 제국 멸망의 주된 요인이었다고 학자들은 밝히고 И 있습니다. ученые говорят, что как раз вот эта бесчувственность, да, вот это аморальное, вот это разрушение семьи и послужило в итоге причина падения Римской империи. 그러니까 사단과 귀신의 부추김을 받는 사람은 일반적인 삶의 모습을 가지고 있질 않아요. И поэтому, если человек доживет одержимый бесом, да, он все время подстрекается этим бесом, как он может жить нормальной жизнью? 심히 사납고 Либо он будет сильно свирепым, 누구 말도 듣지 않고 никого не будет слушать, 심지어 괴성도 질러대는 и более того, он будет орать, кричать 이런 постоянно. 특징들을 분명하게 가지고 То есть 있습니다. явно он имеет такие черты. 자, 군대 귀신은 이제 예수님에게 И 구하고 있습니다. бес-легион, значит, он просит Иисуса Христа, 무적행 대신에 чтобы вместо бесов, 저기 돼지떼 속으로 들어가도록 해달라고 구하잖아요. они просят, чтобы он ввел их вот это в стадо свиней. 왜 하필이면 돼지떼 속으로 들어가기를 원했을까요? Вот почему они хотели, чтобы Иисус повелел им войти в это стадо свиней. 마가복음에 보면은 돼지떼 숫자가 대략 2천 마리 정도 된다고 Евангелие от 했으니까 Марка в связи с этим событием написано, что вот стадо свиней насчитывало примерно 2000 이 голов. 사람에게 어마어마한 귀신이 들어가 있는 То есть, 거예요. представляете, вот какое огромное количество бесов вошло в этого человека. 귀신 하나만 들어간다고 생각하면 안 됩니다. То есть не надо тут путаться, да, и думать, что только один бес вошел в этого человека. 귀신이 사람 속에 들어가서 그 사람을 붙잡을 때는 Вот когда бесы входят в человека, да, и держат этого человека, 처음에는 하나로 시작하겠죠. вначале, наверное, один бес это делает. 근데 동료들이 또 А 찾아오겠죠. потом дружки его приходят к этому человеку. 많이 들어가 있을수록 И чем больше будет бесов в человеке, 더 큰 문제를 일으키는 они, 거죠. конечно, создают большие проблемы. 자, 성경에서 돼지는 부정한 짐승입니까? 정한 Вот в Библии, 짐승입니까? да, вот эти свиньи относятся к чистым животным или к нечистым. 레위기 11장에 В 11 главе книги Левит, 발굽은 갈라져 있는데 Вот, допустим. 되새김질을 안 한다 그랬잖아요. те, что копыта раздвоены, но не жуют жвачку. 굽이 갈라지고 되새김질을 해야 정한 Нужно, 짐승입니다. чтобы копыта были раздвоены, да, и жевали жвачка, тогда относятся к чистым 굽이 животным. 갈라졌다. Так, копыта раздвоены. 세상과 구별됐어요. Значит, отделился от этого мира. 교회 안에 함께 할 수는 있어요. То есть в церкви он может находиться 근데 вместе, 되새김질은 전혀 안 해요. но совершенно не жует жвачку. 그건 부정한 거예요. Значит, он нечистый. 교회 안에도 부정한 사람이 있을 수가 있다는 Поэтому 거죠. это говорит о том, что мы допускаем, что и в церкви могут быть нечистые. 어쨌든 돼지는 부정한 Во всяком 짐승이었습니다. случае, свинья относилась к нечистому животному. 부정하다 그 말이 무슨 Что 말이에요? означает нечистый? 하나님 보시기에 더러운 것으로 분류되었다, 구별되었다 그 То есть в 말이잖아요. глазах Бога он отделился, да, относится к нечистому. 우리 시대에도 И в наше время, 복음이 전해진 이래로 вот когда проповедуется Евангелие, 복음에 무관심한 사람들, вот когда мы встречаемся с людьми равнодушными к Евангелию, 그 다음에 복음을 거부하는 사람들, а потом те, которые вообще отвергают Евангелие, 이런 사람들을 가르쳐서 성경은 돼지라고 합니다. то есть указывая на этих людей, Библия говорит, что они относятся к свиньям. 마태복음 7장, От Матфея 7 глава. Матфея 마태복음 7장 6절입니다. 7 глава, 6 стих. «Не давайте святыни псам и не бросайте жемчуга вашего перед свиньями, чтобы они не попрали его ногами своими и, обратившись, не растерзали вас». 거룩한 것을 개에게 주지 말고 너희 진주를 돼지 앞에 던지지 «Не 말라. давайте святыни псам и не бросайте жемчуга вашего перед свиньями». 돼지가 진주의 값어치를 알겠습니까? Неужели свинья может познать ценность этого жемчуга? 전혀 어울리지 않아요. Совсем не подходит туда. 때를 얻든지 못 얻든지 말씀을 전파하라는 말씀도 있는데 Вот есть такие слова: во всякое время, во время или не во время проповедуй слово. 근데 Настой. 말씀을 전하다가 보면 И когда проповедуешь слово, 벽에 부딪힐 때가 있어요. когда сталкиваешься со стеной буквально, 돼지 бывает, 같은 사람이에요. вот похоже на свиней, 개 같은 사람이에요. на псов, 무관심. равнодушные.
전도하기 어려운 사람이 무관심한 Как раз 사람이거든요. самая такая 무관심. тяжелая категория людей, когда проповедуешь, это безразличные люди, равнодушны. 거부하는 И 사람들, те, которые вообще отвергают, 여기- не принимают. 누구에게나 복음을 전하도록 힘써야 되지만 Конечно, нужно стараться любому человеку благовествовать. 그런 과정 속에서 전하지 않아야 될 사람도 있다고 성경은 Но 말합니다. Библия говорит, что в этом процессе есть люди, которым не надо вообще благовествовать. 태도를 바꾸지 않는 한 Пока они не поменяют отношения, 돼지 앞에 던지지 말아야 돼요. то есть не надо бросать жемчуг 왜? перед 오히려 свиньями. 조롱거리가 되기 때문에 그렇습니다. Почему? Потому что, наоборот, станут предметом насмешки. 베드로후서 2장 2 Петра, 2 глава. 베드로후서 2장 20절에서 22절입니다. 2 Петра, глава 2 и стихи 20절에서 22절. с 20 и до конца, страница 179. 2 глава 2 Петра, 20 стиха и до конца. Читаем. «Ибо если избегнув скверн мира через познание Господа и Спасителя нашего Иисуса Христа, опять запутывается в них и побеждается ими, то последний бывает для таковых хуже первого. Лучше бы им не познать пути правды, нежели познав, возвратиться назад от преданной им святой заповеди. Но с ними случается по верной пословице: пес возвращается на свою блевотину, и вымытая свинья идет валяться в 자, 이 грязи». 사람들은 어떤 А 사람입니까? вот эти люди, какие они? 우리 주 대신 구주 예수 그리스도를 잘 안다고 했습니다. Вот у них есть познание Господа, Спасителя нашего 예수 Иисуса 그리스도에 Христа. 대한 지식이 있어요. 분명한 То есть 지식. явно они имеют знание насчет Иисуса Христа. 그런데 Но 잠깐 더러움을 피해요. вот на время они избегают скверны мира, 근데 다시 그 중에 얽매여 но 버려요. опять запутывается в них. 자, 이 사람은 구원을 안 받은 거예요. То есть эти люди не спасенные. 그러니까 마치 Поэтому 흙이 얕은 돌밭에 뿌리운 씨하고 같아요. это похоже, как семя, упавшее на каменистую почву. 말씀을 듣고 잠시 기뻐하고 То есть услышали слово, на некоторое время радовались 구원받은 무리 속에 있어요. и были среди спасенных людей, 근데 결국은 떠나요. но в итоге уходят. 왜? 본성이 다르거든요. Потому 자기하고. что сама натура, то есть вот отличается, его натура отличается от других. 그런데 이 사람이 오해하는 게 뭐예요? Но в чем же ошибается 자, этот 보세요. человек? 예수 그리스도에 대해서 안다고 그랬잖아요. То есть 안다. написано о познании, значит, он знает об Иисусе Христе. 예수 그리스도가 메시아라는 사실을 알아요. 구속의 사실도 알아요. Он знает о том факте, что Иисус Мессия, что он знает, что такое искупление. 그런데 알았는데 왜 저버리냐고요. Он же знал, да, то есть узнал, но почему же он тогда уходит? Бросает все. 복음은 머리에 심기는 것이 아니고 Потому что благая весть, она насаждается не в голове человека, 궁극적으로 마음에 심겨야 а 되는 в 거예요. 마음에. итоге должна быть насажена в сердце человека. 마음에 심겨야 마음의 변화가 생기거든요. Именно когда насаждается в сердце, вот тогда изменения в сердце идут. 물론 먼저 알아야 돼요. Конечно, прежде всего надо знать, так? 알아야 되는 건 맞아요. Это верно, что должен 근데 вначале иметь 마음에 познание, 믿어야 되는 거예요. но 아는 еще 바를. нужно уверовать то, что познал, должен уверовать в 근데 이 사람들의 сердце. 특징은 뭐예요? А вот особенность этих людей в чем? 알기 때문에 믿는다고 생각을 하고 То есть 있어요. они, поскольку знали, думали, что и веруют. 근데 믿지 않는다는 증거가 뭐죠? Но что является доказательством, что они не веруют, 거룩한 명령을 저버려요. то есть они оставляют вот эти священные заповеди. 마땅히 그리스도인이 이러해야 된다는 주님의 가르침에 순종을 하지 못하는 거예요. И поэтому они не могут быть послушны вот этим повелениям Господа, как раз то, что должны выполнять. 좀 더 구체적으로 말하면 А если конкретнее сказать, 한 단어를 첨가해야 ну, 되겠습니다. давайте добавим тут одно слово, 지속적으로 순종하지를 못해요. то есть у них нет вот этого постоянного послушания. 잠깐 순종할 수 있어요. Продолжительно. На некоторое время могут быть послушны. 그러니까 얼른 보면 저 사람은 믿음도 있고 순종도 있는 것처럼 И 보여요. поэтому на первый взгляд кажется, да, что у него есть и вера, и послушание есть. 근데 시간이 흘러봐야 알아요. Но со временем уже можно узнать. 시간은 우리에게 분명하게 진실을 드러낼 Потому 겁니다. что время четко показывает истину потом. 이 사람은 분명하게 예수 그리스도를 알았어요. И этот человек явно он познал Иисуса Христа. 세상의 더러움도 피했단 말이에요. И 분명하게. старался избегать всякой скверной 그러니까 처음에 мира. 볼 때는 구원받은 사람으로
받아들여지는 И 거예요. поэтому, на первый взгляд, он воспринимается как спасенный 근데 시간 человек. 지나고 나니까 А когда проходит уже время, 모양새가 다르죠? что уже облик 그래서 другой. 여기서는 의의 도를 안다고 했어요. 안다. 계속 안다고 얘기하는 И 겁니다. сказано, что вот слово познать, познав. 근데 거룩한 명령을 저버리는 것보다 차라리 알지 못하는 것이 낫지 않느냐. Лучше бы им не познать пути правды, нежели познав, возвратиться назад от преданной им святой 이 заповеди. 사람들은 То есть эти люди 본성적으로 양이 по 아니고 натуре своей, да, не овцы, 개고 돼지였기 а 때문이다 그 말이에요. относятся к псам и свиньям. 자 여기 보시면은 Вот смотрите, 22절에 22 속담 하나가 나와 있습니다. Пословица упоминается одна. 개가 토하였던 것에 다시 돌아갔다 Что 그랬어요. пес возвращается на свою блевотину. 돼지가 씻었다가 더러운 구덩이에 И 도로 вымытая 누웠다. свинья идет опять валяться в грязи. 그런 사람들에게는 이 속담이 그대로 이루어지지 않았느냐 그 말이잖아요. И теперь вопрос. Вот как раз вот поверно пословица случается с этими людьми. 한때 구원받은 것 같았는데 Одно время казалось, что они получили 진실은 뭐예요? спасение. 진실은 А истина-то в чем? 복음이 머리에 심겼어요. То есть благая весть у них отложилась в голове 마음에 심기지 только. 않았어요. До сердца не дошла. 야고보 사도는 Поэтому апостол Иаков, 마음에 심긴 도를 온유함으로 받으라. он написал, насаженное слово в сердце прими с кротостью. 마음에 심겼는지 머리에 심겼는지 어떻게 알아요? А как можно узнать, вот насажено в голове или в сердце? 막 그거를 막 따져봐야 됩니까? Что нужно прям без конца там посмотреть, тщательно разобраться? 당신은 마음에 심겼어. 뭐 У тебя в сердце 당신은 насажено, 머리에 심겼어. у тебя 따지라는 в 얘기입니까? голове, что дискуссии устраивать, об этом идет речь. 교회 가운데 Нет, просто 그냥 в 내버려 церкви 두세요. оставьте их, если церкви оставить, 내버려 두면 и тогда 본성이 나와요. 본성이. все равно натура уже будет 정확하게 проявляться, и тогда четко можно узнать. 마음의 변화가 없으니까 Поскольку нет изменений в сердце, 지속적인 순종이 불가능한 и 거예요. поэтому постоянно вот это послушание для него уже невозможно. 일시적인 순종은 가능해요. Временно послушание еще возможно. 진짜 참된 그리스도인은 Но настоящий истинный христианин, 넘어질지라도 он даже если упадет, 주님 앞에 설 때까지 순종이라는 본성을 가지고 있습니다. все равно 본성. он держит, хранит вот эту вот натуру под названием послушание до тех пор, пока не встанет перед 그러니까 Господом. 거룩을 추구하고 살게 돼 있어요. И поэтому всегда будет жить, стремясь к святости. 나침판 바늘이 항상 북쪽을 가리키는 Как 것처럼 стрелка компаса всегда указывает на север. 순종하는 쪽으로 То есть он 기울어진다니까요. также будет преклоняться тому, чтобы быть всегда послушным. 거룩하게 생각하고 거룩하게 사는 쪽으로 기울어진다니까요. То есть он будет преклоняться тому, чтобы размышлять святостно и жить святостно. 완전하지 않더라도 Пусть не достигает совершенства, 연약할지라도 есть какие-то слабые 가끔은 стороны, 넘어질지라도 иногда даже будет падать, 가끔은 뒤로 물러날지라도 иногда даже будет отступать назад. 그 사람 본성이라는 바늘은 어디 가리킨다고요? Вот его стрелка, его натура на что будет указывать? 주님의 말씀에 순종하는 쪽, 거룩을 추구하는 쪽을 가리키게 돼 있어요. Послушание, на стремление к святости, послушание Слову Божьему. 나에게 어떤 본성이 있는가 А вот какая у меня есть натура? 너무 분명하잖아요. Это ведь вполне ясно. 그래서 Поэтому 이 귀신이 누구에게 합당한 거예요? этот бес, вот с кем можно его 살 수 있는 곳이 어디예요? с чем можно сопоставить? Где он может вообще жить, этот бес? 더러운 사람이에요. 더러운 사람. Вот таком нечистом человеке может обитать. 돼지도 Поэтому и свинья тоже, 더러운 짐승이에요. поскольку относится к нечистым животным, 다른 곳에 갈 데가 없어요. все, больше этому бесу некуда 마침 идти. 근처에 돼지떼가 지나가고 있었나 Вот 보죠. как раз, видимо, проходило в это время стадо свиней. 무저강에 들어가는 것보다는 돼지 속에 들어가는 게 낫다고 생각한 거죠. Этот бес подумал, что чем идти в бездну, лучше войти в стадо свиней. 그래서 돼지에게 들어가기를 И 구했던 поэтому 겁니다. просил, чтобы они вошли в стадо свиней. 더러운 사람 속에 들어갑니다. То есть входит нечистого 돼지 человека. 특징이 뭐예요? бес. Особенность свиней в чем? 보통 돼지 그러면 욕심, 탐욕. Когда свиньи мы всегда ассоциируем с жадностью, вот это алчностью. 그 Да? 우리가 본 것처럼 더러운 것에 뒹굴면서 И как мы 기뻐해요. бываем, что она валяется в грязи, радуется свинья. 세상 사람들과 어울리면서 좋다, 기쁘다 이거 말이 됩니까? То же самое, он так радуется, общаясь с мирскими людьми, ему все хорошо, прекрасно. Ну как это? 내 제일 친한 친구가 누구예요? Мой самый близкий друг кто сейчас? 구원받기 전에는 Если до спасения, 세상 사람들이었을 거예요. конечно,
это были мирские люди. 근데 Так, 구원받으면 уже после получения спасения 깊은 속을 드러내놓고 교제할 수가 없어요. уже невозможно с ними, да, глубоко общаться, открывать свое сердце перед 그냥 ними. 외적이고 형식적인 관계에 머무를 수밖에 없어요. Потому что ты находишься в этих внешних каких-то формальных отношениях с ними. 본성 자체가 다른데요. Потому что у нас натура совершенно разная. 내 가장 좋은 친구 하면은요, 당연히 주 안에 있어야 되는 게 И 맞아요. поэтому правильно будет, если мой самый лучший друг это тот, который находится во Христе. 내가 어디 있을 때 가장 마음이 평안하고 기쁜가? Вот когда где я нахожусь, мне больше всего комфортно на душе и мирно. 어디가 제일 편해요? Какое же самое такое место? 집, Дом, 교회, церковь, 세상. мир. 어느 쪽이에요? Что вы выбираете? 집에 있어도 편하지요. Да, бывает и дома 집에 있어서 정말 комфортно. 편할 수 있는 방법은 뭘까요? Но каким же способом достигать можно дома этого истинного мира? 온 가족이 하나님을 추구하고 거룩을 추구하고 살아갈 때 집에 있는 것이 Когда вся 평안하고 семья, 기쁨이 될 거예요. конечно, верующая стремится к святости, так ведь? 그 중에 하나라도 그렇지 А 않으면 когда хоть один из членов семьи не такой, 마음의 평안이 있을 수가 없지요. невозможно, чтобы был мир в 온전한 душе. 기쁨이 있을 수가 없지요. Совершенно мира не будет в душе у нас. 바쁜 일상 중에서도 Даже в этой занятой жизни. 교회 와서 말씀을 듣고 형제들 자매들과 함께 앉아서 교제하고 하는 가운데 진짜 평화가 있고 когда 진짜 기쁨이 생기는 거예요. приходит в церковь, общается, находится в слове, да, с братьями и сестрами, вот тогда действительно он испытывает истинный мир и счастье. 정말로 그런 기쁨들을 누리십니까? Вот хотелось бы спросить, вы наслаждаетесь действительно таким счастьем? 아니면 혼자 있을 때가 더 좋습니까? Либо вам лучше всех, когда вы одни находитесь? 워낙 요즘은 개인주의가 Ну, просто 발달해 сейчас вот 있으니까 это индивидуализм процветает в наше время. 혼자 있는 게 더 좋다. поэтому- 그것도 좋은 현상 아니에요. Нехорошо, когда говорят, мне хорошо, когда я один дома. 혼자 있어야 될 때가 있지요. Да, 틀림없이. бывает точное время, когда хочется быть одному, 주님은 우리에게 신앙생활을 함께 하라고 но 얘기했습니다. Господь 함께. повелевал нам духовную жизнь вести вместе, сообща. 한 사람은 연약하거든요. Потому что один, когда человек, он слабый бывает, так? 그래서 둘 이상이 돼야 되는 거예요. 둘 Нужно, чтобы 이상. было двое или больше. 자, 그래서 더러운 곳에 뒹굴기를 좋아하기 때문에 Поскольку любит свинья валяться в грязи, 세상의 친구들 그 모임 속에는 부지런히 가는데 бывает так, что человек прилежно, да, не пропускает никакие общения со своими друзьями в этом мире, 교회 안에서 모임에 오는 것은 그냥 가도 되고 안 가도 되고 но немножко легкомысленно относится к посещению собраний. Могу пойти, не могу не пойти. 그런 생각 자체가 틀렸어요. То есть сама уже мысль неправильная, 그 да. 그리스도인으로서 방탕한 겁니다. Это 그리스도인이라면. получается, будучи христианином, он ведет, расшатывается в этой жизни. 그래서 돼지는 더러운 곳에 뒹굴기를 좋아한다. Свинья любит валяться в грязи. 돼지 특징이요. Это особенность еще свиньи. 목이 짧잖아요. Шея-то короткая у нее, да? 그러니까요. 머리를 하늘로 들 И 수가 поэтому не 없어요. может поднять шею к небу. 위를 쳐다보질 않습니다. 돼지는. Свинья никогда не смотрит наверх. 하나님이 일부러 그렇게 만드신 Я 거예요. думаю, Бог так и создал специально эту свинью таким 하늘에 나는 образом. 새를 보라. Посмотрите на птиц, летающих по небу. 왜 보라고 Почему 하셨을까요? сказано Бог говорит, 백합화도 보라. посмотрите на лилии полевые. 그런 것들을 통해서 우리에게 말씀하시고 계시기 때문에 그런 거예요. Потому что Бог говорит что-то через это все. 그래서 위를 쳐다보지 않아요. То есть свинья не смотрит наверх. 그 어디 쳐다보는 줄 아세요? Тогда куда его голова? 땅만 쳐다봐요. Она 땅만. склонена только к земле. смотрит, 돼지가 да? 좋아하는 게 콩이거든요. Вот свиньи как раз любят желуди, там бобовые, 그 땅에 всякие. 콩 떨어져 있으면 얼마나 그거 주워 먹는 것을 재밌어하는지 Желудь 몰라요. упал, да как ему нравится этой свинье вот это съесть, да, вот эту. 자, 너희는 위의 것을 찾으라. Вы ищите горнего, сказано. 우리는요, Поэтому мы 땅의 것을 찾는 사람들이 아니에요. не те люди, которые должны искать земного. 위의 것을 찾는 거예요. Ищите горнего, 땅의 небесного. 보물을 쌓아두는 것이 아니고 하늘의 보물을 쌓아두기를 추구하는 사람들이에요. И собираем сокровища не на земле, мы хотим собирать сокровища на небе. 육체가 전부라고 생각합니다. 돼지는. Свинья думает, наверное, 돼지 что... 같은 사람은 То есть люди, подобные свиньям, думают, что плоть – это все. 육체적이고 현실적인 것만 추구해요. То есть они стремятся к чему-то плотскому, к чему-то какому-то реалистичному. 그 사람 속에 마귀가 역사할 수 있다. Вот как раз в душе этого человека дьявол может действовать. 군대 귀신이 돼지ጦ 속으로 들어간 것과 똑같은 Это 거예요. равносильно тому, как вот легион бесов вошло потом в стадо свиней. 육체적인 것만 추구하고 현실적인 것만 추구하는 삶 속에는 귀신이
영향을 미칠 수 있다. Если 들어갈 수 человек 있다는 стремится 얘기입니다. только к плотскому, к физическому, такому реальному сейчас, видимому глазам, тогда в это сердце этого человека может войти бес. 하나님이 사람을 만드셨습니다. Бог сотворил человека 생기를 코에 불어넣으시니 생령이 된지라. и вдунул дыхание жизни, и стал он душой живою. 살아있는 영혼이라고 했어요. И сказано, что стал он душою живою. 아담이 범죄했죠. Ну, Адам согрешил потом 너는 흙이니 흙으로 и 돌아갈지니라. сказал, что ты прах, и прах возвратишься. 살아있는 영이라고 했는데 너는 이제 흙이라 그랬습니다. Вначале сказал, что душа живая, а теперь говорит, что ты теперь прах. 그리고 뱀에게는 А змее? 아담은 종신토록 수고해서 땀을 흘리고 먹어야 Что 되고 Адам теперь всю жизнь должен трудиться, поте лица и зарабатывать. 뱀은 흙을 먹고 산다 А 그랬습니다. 저주. змея, значит, проклятие такое, да, будет питаться этим прахом всю жизнь и жить. 흙을 먹고 사는 뱀을 Вы 보셨습니까? видели змею, которая бы питалась прахом, то есть глиной, землею? 그런 뱀 없어요. Нет, такой змеи нет. 흙을 вроде. 먹고 산다는 게 무슨 А что же 말이에요? тогда означало будет питаться прахом? 이것은 사단과 귀신이 인간의 역사 속에 역사할 것을 미리 말씀하신 То есть заранее 거예요. тем самым было предсказано, да, вот что сатана и бес будут делать, войдя в душу человека. 사단 귀신은 Потому что сатана и бесы 끊임없이 사람들을 붙잡으려고 합니다. без конца они норовят как бы поймать человека. 사도 베드로는 사단이 귀신이 우는 사자와 같이 두루 삼킬 자를 찾는다 Вот 그랬잖아요. апостол Петр как раз говорил, что вот сатана, да, это дьявол, как рыкающий лев, ищет кого бы поглотить. 세상에 귀신이 없는 곳은 없을 거예요. Наверное, в этом мире нет того места, где не было бы бесов, 특별히 교회에는 особенно в церкви. 교회 안으로 들어오지는 못하겠지만 Конечно, вовнутрь церковь не может войти. 교회당 안 말고요. 교회 안. Ну, я не имею в здании церкви, вообще в церковь, где собрание людей. 그렇지만 주변에 반드시 배회하고 있을 거예요. Но непременно он где-то бродит где-то вокруг церкви. 예수님 주변의 제자들을 눈여겨본 것처럼 Вот так же, как внимательно он наблюдал за учениками вокруг Иисуса, 여러분 한 사람 한 사람을 Значит, 눈여겨서 보고 있을 거다 그 말이에요. он наблюдает внимательно за каждым из нас. Вот. 자, 예수님 당시에 유대인들은 Во времена Иисуса Христа иудеи как 그들에게 раз, 마귀가 강력하게 역사했잖아요. вот дьявол сильно действовал на них в то время, 왜 на 그랬을까요? иудеев. Почему? 바리새인은 со수입니다. То есть фарисеев-то было мало, не так? 영혼에 관심을 가진 사람은 소수였어요. То есть имею в виду те люди, которые интересовались чем духовным, было мало в то 물론 время. 방법적으로도 틀렸지요. Конечно, методология у них была 근데 그 неправильная, 밖에 사람들은요. но уже помимо них другие люди, 에서처럼 영혼에 관심이 없었어요. вот как Исав, они были безразличны к духу, 오직 이 душе. 땅에서 잘 되는 것만 추구하고 거기에 집착했던 겁니다. То есть искали только как быть успешным в этом мире, да, и привязывались к этому. 이건 그때의 얘기가 И 아니고 это вообще не относится к тем временам. 오늘날의 이야기이기도 Это 합니다. можно применить к сегодняшнему дню. 하나님을 믿는다고 하는데 돈이 중심이 돼 있어요. Вот говорит, что верует в Бога, но у него в центре жизни это деньги. 육신적인 것에 집착해요. То есть он привязывается вот к плотскому. 그러니까 그 사람은 항상 하나님께 기도할 때에 И поэтому человек, который молится Богу, да, 경제적으로 잘 되기를 он всегда 기도하고 просит материальное благополучие, 육신적으로 건강하기를 и 기도해요. здоровье плоти своей желает. 그리고 просит. 형식적으로 뒤쪽에다가 조금 영혼 문제 얘기해요. И формально вот где-то уже в конце молитва его касается чего-то духовного. 여러분 기도 제목의 순서가 어떻게 되는지 한번 생각해 Вот 보시죠. подумайте, вот о чем вы молитесь, в каком порядке вы молитесь Богу. 그냥 내 개인의 육신적인 문제, 어려움, 건강 이런 것들을 막 앞세워서 기도하십니까? Неужели на первое место вы ставите свои личные проблемы, что касается материальных там проблем, там здоровья? 혹은 어떤 영적인 문제들을 먼저 언급을 하십니까? Либо кто-то все же сначала ссылается на какие-то свои духовные проблемы. 하나님의 일에 대해서 언급을 하십니까? 아니면 사람의 일에 대해서 말을 하십니까? Упоминаете ли вы вначале о Божьих делах, либо о человеческих делах? 그 두 가지가 다 있는데 Вот это все должно быть, да? 우선순위를 보면은 Просто посмотреть, что на первое место ставят люди. 그 사람이 어떠한 사람인지 알아요. Тогда можно дать оценку, что он из себя представляет. 그래서 Поэтому
육신적인 것을 추구하는 유대인들에게 마귀가 강력하게 역사했던 겁니다. Вот как раз дьявол сильно действовал, да, на иудеев, которые, в общем-то, искали всего, что касается плоти. 그 성령은 그러면 어디에 들어가실까? Хорошо, тогда Дух Святой куда входит? Дух Святой. 더러운 귀신이 더러운 곳에 들어가잖아요. Вот так же, как нечистый дух ходил где-то, где было нечисто, 성령은 깨끗한 곳에 а 들어가요. Дух Святой, он ходит в чистое. 자, 어디가 깨끗한 А 곳일까요? где это чистое место? Как вы думаете? 회개하고 복음을 믿는 곳이에요. Это то место, где человек покаялся, уверовал в Евангелие. 회개와 믿음이 있는 곳에 То 들어가십니다. есть он ходит туда, где было покаяние, где есть вера. 잠언 1장 23절. Притчи 1.23, давайте откроем. Притчи, 잠언 1장 23절. 1 глава, 23 стих, страница 640. «Обратитесь к моему обличению, вот, я изолью на вас дух мой, возвещу вам слова мои». 자, 나의 책망을 듣고 돌이키라 그랬잖아요. То есть услышите мои обличения и обратитесь. 회개하는 겁니다. И речь идет о покаянии. 그러면은 내가 나의 신을 너희에게 부어주며 И тогда я изолью на вас дух мой. 성령을 주신다는 얘기죠. То есть имейте в виду, что будет дан Дух Святой. 자, 그러면 첫 번째 특징이 뭐예요? И тогда первая особенность какая? 나의 말을 너희에게 보이리라. И я возвещу вам слова мои. 말씀에 대한 분별력이 생기는 거예요. То есть у 분별력. человека появляется вот это вот умение различать слово. 성령이 오셨기 때문에 Потому что пришел Дух Святой. 애매하고 혼란했던 성경이 И Библия, которая казалась нечеткой, неясно, из-за этого был у него хаос в голове. 창조의 날처럼 붙었어. 창조의 때처럼 하나씩 구별이 되고 밝히 보이기 시작하는 Но 거예요. так же, 시간이 как Бог 지나가면서. сотворил этот мир, да, постепенно все уже казалось явным, видимым, ну, требуется время. 요엘서에도 분명하게 Также книги Иеиля. 그 후에 내가 내 신을 만민에게 부어준다고 돼 И 있거든요. будет после того, изолью от Духа моего на всякую плоть. 자, 성령을 받으면 То есть, когда получаем Духа Святого, 성령으로 말미암아서 새로운 생명이 то 들어옵니다. есть, благодаря Духу Святому в новую жизнь входит человек. 그리고 새로운 성품이 들어옵니다. Естественно, появляется новое качество. 모든 것이 바뀌는 И 거예요. все меняется. 그래서 새로운 성품이 생기면은 행동의 동기가 새로워지는 거예요. А если новые качества появляются, значит и будет какие-то мотивация, да, поступках уже другие, новые. 그리고 будут. 성령을 받을 때 인생의 참된 의미와 목적을 알게 되는 거예요. Когда мы получаем Духа Святого, уже четко знаем, для чего мы должны жить, вот четкая, ясная цель жизни. 성령을 받은 사람은 어리석은 자였는데 이제 지혜로운 자로 바뀌는 겁니다. Получивший Духа Святого, когда-то был неразумным, теперь он уже становится мудрым. 성령 받기 전에는 나는 교만한 До 사람이었어요. получения Духа Святого я был надменным. 근데 성령을 받으면 А уже получив Духа, 겸손한 자로 바뀌어 я 갑니다. меняюсь, становлюсь скромным. 성령을 받은 사람은 Получивший Духа Святого, 하나님에 대해서는 전에는 미련했는데 과거에는 미련했는데 в прошлом он был неразумен в знаниях о Боге, 하나님에 관계된 지식을 좋아하는 사람으로 바뀌어요. а теперь он так радуется, да, что он имеет теперь какое-то отношение с Богом. 내 안에 오신 성령은 И Дух, который пришел в мое сердце, 내 마음과 생활을 통제하시고 то есть 인도하십니다. он теперь контролирует мое сердце, мои мысли и ведет меня. 그리고 그리스도를 기쁘시게 하고자 하는 열망을 가지게 되는 И 거예요. у человека появляется вот это желание всегда радовать Иисуса Христа. 사실 그리스도가 사람 안에 들어오셔야만 Но только нужно, чтобы Христос вошел в сердце человека, 사람은 비로소 참된 의미를 가지고 인생을 살 수 и 있어요. тогда уже человек может жить, имея истину в своей жизни. 그래서 인생의 의미가 무엇인지 모릅니다. 구원받기 전에는 Ведь до спасения мы не знали вообще, для чего мы живем в этом мире. так ведь? 흑암이 가득 덮여 있어요. 창세기 1장 2절처럼. Как в Бытие 1.2 написано, что мы бродили во тьме. 그래서 거듭나서 성령을 받을 때에 И поэтому, когда мы, родившись свыше, получаем Духа Святого, 비로소 하나님의 성품을 갖게 되는 вот 거예요. 하나님의 тогда 성품. мы будем иметь Божье качество, 그러니까 Божье. 당연히 그 아들이신 Да. 예수 그리스도를 닮아가게 돼 있어요. Естественно, мы будем жить, подражая Его Сыну Иисусу Христу. 자, 베드로 후서 1장 2 4절. Петра 1.4. 2 Петра, 1 глава, 4 стих. Страница 177, читаем 4 стих.
которыми дарованы нам великие и драгоценные обетования, дабы вы через них соделались причастниками Божьего естества, удалившись от господствующего в мире растления похотью». 자, 여기 1절에 보면은 В первом стихе 거듭난 사람은 보배로운 믿음을 받았다 그랬어요. рожденный свыше человек принял, смотрите, драгоценную веру. 그냥 믿음이 아니고 Да? 보배로운 Не 믿음입니다. просто веру, а драгоценную веру. 자, 그런데 Но. 이 사람에게 하나님이 И вот этому человеку Бог 똑같이 보배로운 약속을 해주셨어요. также дал вот эти драгоценные обетования. 그 4절에 각 이로써 четвертом. 그 보배롭고 지극히 큰 약속이라 그랬지. 약속을 котором 우리에게 줬어요. Дарованы нам великие драгоценные обетования. То есть Он дал нам 자, обещание. 무슨 약속입니까? Что за обещание Бог дал нам? 세상에서 정욕을 인해서 세상에서 썩어질 것을 피하고 Чтобы быть, удалившись от господствующего в мире растления похотью, 신의 성품에 참여하는 자가 되게 한다는 거잖아요. соделались причастниками божеского естества, то есть качеств 한 Божьих. 사람이 구원을 받았다 그 말을 То есть вот эти слова, что вот этот человек получил спасение, 신의 성품에 참여하는 자가 되었다는 거예요. это говорит о том, что он стал причастником Божьего естества. 신의 성품을 가졌습니다. Так, имей теперь Божье естество, Божье 그럼 뭐가 качество. 나오겠어요? Из него тогда что будет исходить? 신과 같은 행위가 나오겠지요. Такие же 예수님과 같은 행위가 поступки, как у 나오겠지요. Господа нашего. 이것이 점점 커져가겠지요. 자라가겠지요. И все это будет возрастать будет. 분명하게 알지 왜 모르겠습니까? Четко можно это узнать. Почему бы не 신의 узнать? 성품에 참여한 자다. 주님의 성품에 참여한 거예요. Причастником божеского естества он становится уже. 그래서 Качеств его. 그런 사람은 성령이 들어와 있는 사람이에요. Это человек, который уже вошел в Дух Святой. 신의 성품을 드러냈을 때 비로소 성령이 와 계신다는 것을 확실하게 아는 Вот когда 겁니다. человек проявляет божеское естество, мы тогда впервые узнаем, Дух Святой есть в нем. 모든 성령의 역사는 Вообще все действия Духа Святого 우리가 성경에 기록된 말씀을 통해서 알고 мы узнаем через Слово, написано в Библии, 밖으로 드러난 결과, 행위를 통해서 결과로 명확하게 확신할 수 있는 겁니다. и через уже наши поступки, явлены уже наружу, мы можем четко утвердиться, что в нем 내가 есть. 회개하고 복음을 믿었느냐를 따질 때도 То 마찬가지예요. же самое, когда мы проверяем, вот я покаялся и уверовал в 보세요. Евангелие. 회개한 것 같기도 하고 안 한 것 같기도 하고 Смотрите, бывает так, что вроде покаялся, вроде бы и нет. 그런 의심에 사로잡힐 수 있잖아요. Человек может, охвачен этим сомнением. 어떻게 해야 돼요? И тогда что делать? 어떻게 해야 돼요? Что нужно делать? 자기를 그냥 들여다보면서 분해하고 분석해야 됩니까? Без конца заглядывать в себя, анализировать, синтезировать там. 내가 회개할 때 뭐가 있었냐 없었냐 하고 막 계속해서 Без конца заглядывать, когда я каялся, было что-то или нет этого. 그렇게 Не 해보세요. было. 답이 나오는가 보세요. Ну вот посмотрите, вы найдете ли вы ответ 그 после 틀렸습니다. этого. 방법이 То есть 틀렸어요. уже способ, метод неправильный. 그거는 늪으로 빠져들어가는 거예요. 늪으로 Этим самым человек 빠져들어가는 거예요. больше будет подать в болото. 늪 только. 속에서 헤어나올 수가 없는 И потом 거예요. он не выплывет оттуда, не 어떻게 выйдет 해야 되죠? с болота. Тогда что делать нужно? 쉬운 방법, 성경의 방식대로 하면 되는 Найти 거예요. способ, простой способ 내가 библейский. 회개했을 때 이런저런 일이 있었냐를 따지는 게 아니고 Вместо того, чтобы вот смотреть, что со мной происходило, когда я каялся, 모든 성령의 역사는 결과를 통해서 알게 되어 있기 때문에 поскольку все действия Духа Святого мы узнаем только уже в результате, потом по плодам, 나에게 신의 성품이 있느냐, вот 그리스도의 есть во 성품이 мне, 있느냐. божеское естество, есть ли это естество Иисуса Христа, надо смотреть на 쉽게 это. 얘기하면 내가 마음이 확 바뀌었느냐, Другими словами, вот сердце мое изменилось, 그래서 삶이 Да. 바뀌어가고 있느냐를 따져야 돼요. и, следовательно, жизнь моя меняется, вот на это надо 이거를 따져야 смотреть. 되지. 회개 쪽을 Да. 분해하고 분석해 보십시오. 그건 늪입니다. А не надо 빠져나올 без 수가 конца 없어요. анализировать вот этот вопрос покаяния, иначе в болото пойдем и не выйдем. 인간은 Ведь человек, 완전하게 회개할 수 없는 존재입니다. он не может в совершенстве идеально покаяться. Вот такой он 그런 건 человек. 불가능해요, 처음부터. Это с самого начала невозможно. 그리고 죄에 И 대해서도요. вот насчет греха также. 언제 죄를 더 깊이 알까요? Вот когда он глубже осознает грех, 구원받기 전보다 чем до получения спасения, 구원받고 살아가면 살아갈수록 вот уже после спасения, чем дальше он будет жить, 죄의 Да. 크기와 깊이가 얼마나 심오한지 비로소 알게 되는 он тогда 거예요. впервые осознает вот эту всю глубину, серьезность вот этого греха 우리가 человеческого. 구원받기 전에 죄를 알고 죄를 인정하고 회개한다고 하지만 Вот мы говорим, что когда мы получили спасение, мы уже знаем, что такое грех,
Да? 충분하게 죄를 우리가 всё равно. 이해하고 있지 못하는 거예요, В 사실은. достаточной мере мы еще не понимали, что такое грех до конца. 그래서 Поэтому 드러난 결과로 확인을 해야 되는 уже 겁니다. появленным результатом можно все это проверить. 그렇게 안 하니까 헷갈리는 거예요. Вот когда этого не делают, без конца путаются. 자, 창세기 8장 보시죠. Посмотрите, 8 глава Бытие. Бытие, глава 8. 창세기 8장 8절에서 12절. 8 глава с 8 по 12 стихи. 성령이 어디가 계시는지 여기 잘 나와 있는데요. Вот мы здесь поймем, где находится Дух Святой. 8 глава Бытия с 8 по 12 читаем. «Потом выпустил от себя голубя, чтобы видеть, сошла и вода с лица земли. Но голубь не нашел места покоя для ног своих и возвратился к нему в ковчег, ибо вода была еще на поверхности всей земли. И он простер руку свою и взял его и принял к себе в ковчег. И помедлил еще 7 дней других, и опять выпустил голубя из ковчега. Голубь возвратился к нему в вечернее время, и вот свежий масличный лист во рту у него. Иной узнал, что вода сошла с земли. Он помедлил еще 7 дней других и выпустил голубя, и он уже не возвратился к нему». 노아가 물이 감했는지 알아보기 위해서 비둘기를 내어 보냈습니다. Вот Ною нужно было узнать, да, сошла ли вода, и он отправил голубя, выпустил голубя. 처음에는요, 접촉할 곳을 찾지 못했다 Но 그랬죠. написано, что голубь вначале не нашел места 그래서 покоя для ног 돌아봤습니다. своих и возвратился к нему в ковчег. 구약 시대에 Ветхозаветное время 성령은 세상에서 접촉할 곳을 찾지 못했어요. Дух Святой, он не мог найти место покоя для ног своих на этой земле. 그래서 Примерно так. 역사하시는 성령입니다. 역사하시는 И 성령. поэтому Дух Святой был действующий, 그러니까 나드남이에요. то есть над нами. 부누트리나스가 아닙니다. То есть, получается, не внутри нас он действовал, вне 구약 нас. 시대에는 우리 위에 역사하시는 성령, В Ветхом Завете Дух Святой, он действовал над нами. 우리 안에 들어올 수가 Он не 없어요. мог войти внутрь нас, 접촉할 곳을 찾지 не 못합니다. мог найти место покоя. 자, 그런데 두 번째 비둘기를 내보냈을 И теперь, 때에 когда уже отправил второго голубя, опять выпустил, 감남 ип사귀를 물고 он 왔다. вернулся со свежим масличным листом во рту. 세상은 죽음이라는 심판을 То 받았어요. есть этот мир был осужден, что на смерть 그 будет 자리에 смерть. 감남 ip사귀 새 생명이 나왔지요. И вот среди этого новая жизнь зародилась, да? Масличное дерево, лист. 예수님이 죽으시고 부활하신 것을 감남 ip사귀로 설명을 한 거예요. Вот этим масличным листом объясняется смерть и воскресение Иисуса Христа. 이제 접촉할 곳이 생겼지요. Все, теперь нашлось место для того, куда приложить ногу свою поставить. 세 번째 비둘기를 보냈을 И 때는요. когда уже третий голубь, 돌아오질 않았어요. все, он уже не возвратился к Ною. 성령께서 То есть Дух Святой, 예수 그리스도의 죽음과 부활을 받아들인 사람 안에 들어오셨어요. Он входит в человека, который принимает смерть и воскресение Иисуса Христа. 그 Вот, да? 사람들에게 들어가서 계셔요. И входит в этого человека и пребывает. 그래서 돌아오지 않은 И 거예요. поэтому вот это написано, что голубь не возвратился. 이해되셨죠? Надеюсь, вы поняли 예수 взаимосвязь. 그리스도를 믿는 자 속에 들어가 계시는 내주하시는 성령입니다. То есть Дух Святой, который пребывает внутри человека, который уверовал в Иисуса Христа. 즉 예수 그리스도는 То есть Иисус Христос, 돼지 떼 속에 거하시는 것이 아니고 양 떼 속에 거하시는 거예요. Он 양 떼 пребывает не 속에. в стадии свиней, а пребывает в стадии овечьих. 양 떼 속에 거하시면서 그 양 떼를 인도해 가십니다. То есть, пребывая в этой стадии овечек, Он ведет это стадо Иисус. 여러분 구원은 한 사람 한 사람이 각각 받아요. Вот смотрите, спасение каждый человек сам получает, каждый 그리고 по отдельности. 구원받은 그 사람들을 모으셔요. 양 떼입니다. И потом Господь собирает этих спасенных людей в стадо овечек 그리고 그 양 떼를 인도해 가시는 и 거예요. ведет потом это стадо. 이것이 신앙의 법칙입니다. Это принцип веры нашей. 혼자서 신앙생활 못한다는 얘기가 그 Вот 얘기거든요. как раз и говорим, что один человек не может жить духовной жизнью отдельно. 요한복음 10장 보시면 От Иоанна, 10 глава, Евангелие от Иоанна, глава 10, страница 114, 3절 4절입니다. 3-4 стихи, 5절까지 읽어보죠. с 3 по 5.
Ему предверник отворяет, и овцы слушаются голоса его, и он зовет своих овец по имени и выводит их. И когда выведет своих овец, идет перед ними, а овцы за ним идут, потому что знают голос его. За чужим же не идут, но бегут от него, потому что не знают чужого голоса. 자, 양의 특징은 Особенность овец, 양은 눈이 아주 안 좋아요. у них зрение очень плохое. 그래서 목자의 음성을 듣습니다. 목자의 Поэтому они 음성. вынуждены слушать голос своего пастуха. 목자가 자기 양의 이름을 각각 불러서 인도해 낸다 그랬죠. А он выводит своих овец, каждый по имени, да, называет. и 한 사람 한 выводит. 사람씩 구원받는 거예요. То есть, поэтому каждый человек отдельно получает спасение. 그 다음에는요, Затем 양을 다 내놨어요. выводит своих овец всех. 그럼 앞서 가면 И когда идет перед ними, 양이 따라와요. 양들이 따라와요. и овцы за ним идут. 양들이 따라와요. Не овца, а уже овцы идут, да, во множественном числе. 양들이 목자의 음성을 알기 때문에 따라온다 그 말이에요. Имеется в виду, что овцы следуют, потому что знают голос 그래서 пастуха. 양대로 인도해 가신다는 것이 Поэтому 중요한 очень 사실이에요. важный факт, что Иисус уже ведет уже стадо, овец. 그런데 다른 ведет. 사람의 소리가 들리면, А когда они слушают голос чужого человека, 거짓 목자의 소리가 들리면 если слышат голос лжепастыря, 양은요, овцы, 그 목소리를 구별해요. они уже различают 그래서 голос 그 사람을 따라가질 않아요. и не пойдут за голосом чужого человека. 그래서 타인의 음성을 알지 못하기 때문에 타인을 따르지 않는다 그랬잖아요. Потому что не знают чужого голоса и бегут от него. 이게 분명한 특징이에요, 양들의. Вот это особенность, присущая овцам. 그래서 그리스도인들은 양떼 속에 거하시면서 양들을 인도해 가시는 분입니다. И поэтому христиане находятся вот эти в стадии овец, да, и Господь ведет нас, овец. 결국 주님 앞에서 사람은 둘 중에 하나예요. То есть в итоге перед Господом человека одно из двух. 양떼에 속하느냐 Либо 돼지떼에 속하느냐. относится к стаду овец, либо, извините, к стаду свиней. 주님은 세상을 보실 때에 Вот когда Господь смотрит на этот мир, 구원받지 아니한 모든 사람의 무리를 가리켜서 돼지떼로 보시는 거예요. то есть указывает на людей неспасенных, Он видит в них стадо свиней. 자, 귀신이 돼지 속으로 들어갔습니다. Вот бес вошел в стадо свиней. 절벽에서 다 떨어져 죽잖아요. И все вот упали, да, с высокой вот этой скалы там, 그들의 운명은 погибли. 자, 지옥입니다. А с крутизны, то есть их судьба, это уже ад. 주님의 양떼에 속한 사람은요. А кто относится к стаду овец Господь, 주님의 인도를 받아요. то есть Господь же ведет уже их, 천국까지 인도를 이- 받게 돼 있습니다. они будут ведомы уже до Царства Небесного. 여러분 시편 22편이 그 사실을 Вот как раз 말하잖아요. об этом факте говорит 22-й Псалом. 여호와는 나의 목자시다. Господь, пастырь мой. 그리스도와 그리스도인의 관계를 양과 목자의 관계로 설명을 다윗이 하고 있는 То 거예요. есть Господь как раз объясняет через взаимоотношения между пастырем и овцами, 어디로 также 데려가요? отношения христиан к Господом. Куда ведет Он? 푸른 초장으로 먹을 것이 пастбище, 있어요. да? 먹을 것이. Злачным 풍성한 말씀이 있어요. Пастбищем, где есть покушать, что это 그리고 쉴 만한 물가예요. имеется в виду Слово 내 Божье. 영혼이 평안히 쉴 수 있어요. И к тихим водам, где душа может моя тихо 거기가 покоиться, 어디겠어요? отдыхать. И что это за место, где душа может моя 교회입니다, отдыхать? 교회. Это церковь. 그 가운데 주님 И 계셔요. там пребывает Господь. 그리고 어디까지요? 여러 가지 그러니까 위험도 있지만은 결국은 Есть, конечно, 원수의 всякие. 목전에서 상을 차려주시고 И создаст трапезу перед в виду врагов моих. 돌아가서 읽어보셔요. Вспоминайте это. 그거 시편 Псалом. 22편이 바로 22-й Псалом. 목자이신 예수 그리스도께서 양들인 우리를 인도하시는 모든 것을 얘기하고 있는 겁니다. Говорит обо всем, как вот наш пастырь, Господь Иисус, ведет своих овец. 구원받지 아니한 사람들은 마음이 세상 것으로 살쪄 있습니다. Вот если не спасенный человек, они вот как бы жирны вот этими мирскими какими-то интересами. 근데 참된 성도는 Но истинный верующий, 마음의 할례를 받았어요. он же получил обрезание своего сердца. 마음과 양심이 매우 민감해서 쉽게 찔림을 받습니다. И поскольку его совесть, да, и его душа, они такие чувствительные, да, и поэтому легко ранимы у них сердце. 주님의 음성을 듣습니다. Он слышит голос своего 그 음성을 따라서 묵묵히 주님 Господа, и 따라갑니다. молча, услышав этот голос, следует за пастухом, за Господом. 어떤 어려움이 있어도 Какие бы трудности ни были,
분명한 모습을 보이면서 주님을 따라가는 거 매우 중요한 И 겁니다. очень важно, чтобы сохранить свой четкий облик и следовать за Господом. 나는 어떠한 모습인가? Поэтому нужно смотреть, вспоминать, что я из себя представляю, 나는 분명한 какой 그리스도인의 모습으로 우미야. 예수 그리스도를 따라가고 있는가? облик. Есть у меня этот облик Христа, и следую ли я за Ним? 이 두 가지 질문을 던져보시기 바랍니다. Желаю, чтобы два вопроса себе вот так вот задали. 예, 여기까지 말씀드릴게요. На этом все. 다음 주에도 같은 본문입니다. В следующее воскресенье мы возьмем этот же текст и будем дальше его разбирать. 읽고 묵상해 보시면 좋겠습니다. Прочитайте и 예, поразмышляйте. 같이 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 예, 하나님 감사합니다. Благодарим Тебя, Боже. 주일에 저희들 한자리에 모으시고 주님의 말씀을 함께 상고하고 또 그 말씀을 따라서 살아갈 수 있는 은혜를 베풀어 주셔서 Спасибо, 감사합니다. Господь, что даешь нам благодать собираться здесь все вместе в воскресенье, разбирать Слово Твое, Боже, чтобы и мы старались жить по этому Слову. 날마다 마음을 새롭게 하여 주님을 따라갈 수 있도록 인도하여 주시옵소서. Веди нас так, чтобы с каждым днем наше сердце обновлялось, чтобы мы могли следовать за Тобой. 비록 연약하나 우리 가운데 주님의 역사를 나타내 보여주시옵소서. Хоть мы слабы, Господь, но Ты проявляй дальше свои действия среди нас. 특별히 가까이 다가온 하계에 모든 성도들 참석할 마음을 주시고 또 그 하계 수양회를 통해서 새로운 사람들이 구원받는 역사에 동참하도록 은혜 베풀어 Приближается 주시옵소서. летняя конференция, поэтому, Господь, вложи в сердце каждого человека искреннее желание пребывать на этой летней конференции, и чтобы как можно больше новых душ получили спасение на этой конференции. 교회당 리몬트 하는 일도 순적히 마무리할 수 있도록 Также 도와주시고 помоги, Господь, чтобы благополучно завершился ремонт церкви, фасада. 수고하는 그 손길 위에도 주님이 합당한 은혜로 Благослови, 채워주시옵소서. Господь, руки тех, кто участвует в этом ремонте. 오늘의 남은 모든 일정을 주 성령께서 주장하여 Весь 주시옵소서. сегодняшний день, Господь, поручаем в руки Духа Святого. 우리를 구속하시고 지금도 살아계신 주 예수 그리스도의 이름으로 И во имя 기도드립니다. искупившего нас и ныне воскресшего Господа Иисуса Христа возносим эту молитву. 아멘. Аминь.